ni par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par force. Мы приветствуем вас, дорогие братья и сестры. On vous salue, chers frères et sœurs. Спасибо вам, что вы сейчас с нами. Merci que vous êtes aujourd'hui connectés avec nous. Ваше присутствие очень дорого для нас, Votre présence est très importante pour nous. потому что мы почитаем вас, так как и Господь вас почитает на этом месте. Parce que nous vous respectons comme tel que Dieu nous respecte aujourd'hui. Поэтому прямо сейчас постарайтесь просто оставить все ваши заботы, все ваши мысли, суету и просто принимайте. Voilà pourquoi aujourd'hui je vous demande qu'on puisse laisser tout ce qui peut nous empêcher, les problèmes, qu'on laisse tout et qu'on puisse se focaliser sur notre Seigneur. Просто сейчас настройте все ваши мысли на Спасителя. Он здесь. Maintenant, on va prendre toutes nos idées, on va les focaliser sur notre Sauveur. Il est ici parmi nous. Наш Спаситель, Он готов нам отдавать. Notre Sauveur, il est prêt à nous donner. Он готов делиться своей любовью. Il est prêt à partager avec nous de son amour. Он готов делиться своим благословением. Il est prêt à partager avec nous de ses bénédictions. Он готов наполнить нас миром Il est prêt à nous remplir de sa paix, и также радостью. également de sa joie. Поэтому, как я сказала, просто сфокусируйтесь на Него. Он готов нам отдавать. Voilà pourquoi, comme j'ai su le dire, on va garder notre focus sur lui. Il est avec nous ici, il va nous donner. Также далее у нас будет хлебопреломление, поэтому просьба приготовить все, что нужно для этого. Également aujourd'hui, après la prédication, on va avoir la Sainte Seine. Et je vous demanderai aussi de préparer tout ce qu'il faut pour ça. Аллилуйя. Давайте прославим нашего Господа. Alléluia, on va louer notre Seigneur. Père, nous voulons te dire merci. Nous voulons te dire merci pour cette grâce de se tenir aujourd'hui devant toi. C'est pas parce que nous sommes meilleurs. C'est pas parce que nous le méritons. Mais c'est par ta grâce. Et nous ne voulons pas prendre cette grâce en vain. Voilà pourquoi nous venons auprès de toi te dire merci. Merci pour ce privilège de se tenir dans ta maison, de venir auprès de tes pieds, de dire oui, nous voici, papa. Nous sommes comme nous sommes, papa. Et nous venons pour que tu nous laves par le sang de ton fils. Nous venons pour que notre esprit soit renouvelé aujourd'hui par ta parole. Nous venons aujourd'hui pour recevoir ce que tu as prévu pour nous. Nous venons ici pour nous exposer à ta parole. Et pour que chacun d'entre nous puisse atteindre la destinée que tu as prévue. Père, que ce ne soit pas l'intelligence humaine aujourd'hui, que ce ne soit pas la sagesse humaine, mais que ce soit toi qui m'utilises pour donner cette parole aujourd'hui. Voilà pourquoi je me mets à ta portée pour que tu m'utilises comme tu veux m'utiliser aujourd'hui. Que je sois ce canal par lequel tu vas aujourd'hui bénir ton peuple et me bénir également. Père, contrôle mon esprit. Contrôle mes paroles.
contrôle mes émotions, mai emoții, contrôle ma langue. moi jazyk. Et pour que Jésus-Christ soit le seul qui soit glorifié aujourd'hui, Чтобы только Иисус был единственный достойный всей славы. qu'il soit élevé aujourd'hui. Чтобы Он был превознесен Voilà сегодня. pourquoi nous voulons encore t'élever aujourd'hui là où nous nous Вот trouvons. почему мы хотим еще поднять имя Твое еще выше. Nous voulons te rendre toute la gloire. Мы хотим воздать Тебе всю славу. Parce qu'il n'y a que toi qui le mérites. Только Ты достоин. Toi seul. Ты един Nul достоин. n'est comparable à toi. Никто не сравнится с Toi le Тобой. Dieu tout-puissant. Ты Бог Toi всемогущий. le Dieu qui aime. Ты Бог любящий. Toi le Dieu compatissant. Ты Бог Tu сострадающий. es le Père. Ты, который Le Dieu qui élève. Ты, который Le поднимаешь. Dieu qui donne un nom. Бог, который дает имя. Le Dieu qui nous lave. Бог, который омывает Le нас. Dieu de l'encouragement. Бог, который ободряет нас. Le Dieu de la vision. Бог, который дает нам видение. Oh, le Dieu qui donne le ministère. Бог, который дает служение. Le Dieu qui donne la vie. Бог, который дает жизнь. Le Dieu qui a le contrôle du souffle de la vie. Бог, который контролирует дыхание Oh, comment жизни. ne pas te dire merci, papa? Как же не поблагодарить Comment Тебя? ne pas te remercier, papa? Как же не сказать спасибо Que Тебе? dans nos cœurs montent les actions de grâce. Пусть из наших сердец поднимаются хвалы, Les actions благодарность de к grâce Тебе. envers toi, papa. Благодарность к Тебе. Parce que qu'est-ce que nous n'avions que nous n'avons pas reçu de toi? Что мы имеем, что мы не получили бы от Même si Тебя? nous avons l'impression que nous avions travaillé. Даже если нам кажется, что мы поработали. Même si nous avons l'impression que c'est nous qui avons acquis tout cela. Даже если нам кажется, что мы это приобрели. Tu dis dans ta parole Ты говоришь в своем слове. que je n'oublie pas que les richesses que tu as données, c'est toi qui les as données. Ты в своем слове сказал, чтобы я не забывал, что все, что я имею, это ты даешь. Voilà pourquoi nous venons auprès de tes pieds Вот почему мы приходим у твоих ног. et nous te disons merci. И мы говорим спасибо. Merci pour cette journée d'aujourd'hui. Спасибо за прекрасный день сегодняшний. Merci pour mes frères et mes sœurs qui nous suivent en ligne. Спасибо за моих братьев и сестер, которые Merci сейчас pour онлайн с ceux qui нами. vont suivre par la suite. И за те, которые потом посмотрят эту Et merci программу. pour cette petite équipe technique qui se trouve ici. Спасибо за эту рабочую группу, которая здесь. Merci pour notre ville. Спасибо за наш город. Merci pour les dirigeants de cette ville. Спасибо за руководителей Et города. merci pour le Canada. И спасибо за Канаду. Merci mon Dieu, mon roi. Спасибо, Que Бог ton и nom Царь soit мой. glorifié. Пусть имя Твое Nous прославится. disons Amen. И мы говорим Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Merci beaucoup, l'équipe d'adoration. Спасибо большое, группа Vous прославления. qui êtes à la maison, vous pouvez vous asseoir. Вы, которые дома, вы можете присаживаться. Et j'aimerais que vous preniez une position que personne ne puisse vous déranger maintenant. Я хотел бы, чтобы вы взяли такое положение, чтобы никто не смог вам помешать Que сегодня. vous soyez à l'aise à recevoir la parole de Чтобы вы Dieu. были предрасположенным к принятию Слова Божьего. Parce que ce que nous allons entendre aujourd'hui, Потому что то, что мы будем сегодня слышать, c'est ce que Dieu a prévu pour toi et pour moi. это то, что Бог приготовил для тебя и для меня. Et Dieu le fait, c'est pas parce que tu es meilleur. И Бог это делает не потому, что ты Il y a лучше. certainement des personnes qui voulaient aujourd'hui s'asseoir là où tu te trouves pour recevoir cette parole. Вероятнее всего, что есть люди, которые хотели бы находиться там, где ты есть, чтобы слышать Слово. Ou bien se mettre debout là où je me trouve pour écouter cette parole. Или же стоят здесь, где я сейчас, чтобы также стоят здесь, как и я. Il leur a pas été permis d'être là où tu te trouves ou bien là où moi je me trouve. Но как-то у них не получается быть там, где ты есть, Mais или toi же et где я moi, нахожусь. toi et moi, Dieu nous a permis cela par sa grâce. Но тебе и мне Бог позволил по своей благодати. Amen. Аминь. Voilà pourquoi j'aimerais que le temps que nous allons prendre ensemble, que tu sois maximum focalisé sur la parole de Dieu et recevoir ce que l'Esprit de Dieu va te donner. Вот почему сегодня то слово, которое я буду проповедовать, я хотел бы, чтобы ты был максимально сконцентрирован, чтобы получить, чтобы принять это слово. Toi qui me suis à la maison maintenant, Ты, который дома сейчас j'aimerais слушаешь, que tu arrêtes ce que tu es en train de préparer en ce moment. я хотел бы, чтобы ты остановил все, что ты делаешь. Tu arrêtes la page Facebook que tu regardais des choses pour te concentrer sur la parole de Dieu. Я хотел бы, чтобы ты не отвлекался разными страницами Фейсбука, просто будь внимательно, слушай слово. Et c'est la révérence devant la parole de Dieu. Это есть почитание перед Словом Божьим. Et je crois que le Seigneur a une parole pour toi et pour moi. И я верю, что у Бога есть слово для тебя и для меня. Dis Amen à cela. Скажи аминь на Et это. que le Seigneur te bénisse là où tu te И trouves. пусть Бог благословит тебя там, где ты находишься. Et Seigneur, nous demandons que tu puisses également oindre ma bouche. Господь, мы также просим, чтобы ты
pour que tu puisses m'utiliser comme ton canal. Żeby Ty использовал меня как канал. Et que tu puisses bénir le cœur de mon frère et de ma soeur qui me suit ou bien qui est ici en présentiel. Żeby Ty благословил сердце моего брата, моей сестры, которые сейчас слушают проповедь. Que tu puisses toucher les oreilles. Чтобы Ты коснулся их уши. Pour que nous soyons réceptifs à ta parole aujourd'hui. Чтобы мы могли принять Твое Слово сегодня. Et que ce que l'Esprit a prévu aujourd'hui, И то, что Дух сегодня приготовил, que mon esprit puisse le recevoir. чтобы мой Дух мог это принять. Et nous amenons toute pensée captive à l'obéissance de Jésus-Christ. И мы пленяем всякий ум в послушание Христа. Et nous te demandons, Papa, de prendre le contrôle de ce culte dès le début que tu l'as pris jusqu'à la fin et que cette parole ne soit pas volée. И мы просим, Папа, Отец, мы просим Тебя, Отец, чтобы Ты взял контроль над этим собранием, как это Ты сделал от начала до конца, чтобы никакое слово не было обворовано. Et parce que la Bible déclare Потому что Библия говорит, que ta parole ne revient pas à toi en vain. Что Слово Твое не возвращается к Тебе тщетным. Elle accomplit toujours ce pour laquelle tu l'avais envoyé. Но оно всегда выполняет то, для чего Ты послал его. Et que cette parole d'aujourd'hui Пусть это сегодняшнее слово tombe sur une bonne terre, попадает в хорошую почву, в dans хорошую nos землю, cœurs, в наших сердцах, dans nos situations, в наших ситуациях, dans nos joies, в нашей радости, dans nos difficultés. в нашей трудности. Qu'elle puisse élever quelqu'un, Пусть это слово поднимет кого-то. qu'elle puisse éliminer quelqu'un, Пусть это слово просто вытащит кого-то. qu'elle puisse redresser quelqu'un, Пусть это слово выпрямит кого-то. qu'elle puisse fortifier quelqu'un. Пусть она укрепит кого-то. Avant tout, moi-même, Papa. Прежде всего, меня самого. Merci, Papa. Спасибо, Отец. Que ton nom soit glorifié. Пусть имя Твое прославится. Dans le nom puissant de Jésus, В могущественном имени Иисуса Христа nous avons ici prié. мы помолились. Amen. Аминь. Amen, amen, amen. Alors, aujourd'hui, j'ai l'opportunité de partager la parole de Dieu avec nous. Сегодня у меня есть привилегия делиться Словом Божьим с нами. Et je remercie le pasteur qui m'a donné cette opportunité. Я благодарен пастору, который мне предоставил такую возможность. Je considère qu'à chaque fois que nous avons la possibilité de partager la parole de Dieu, Я считаю, что каждый раз, когда у нас выпадает возможность делиться Словом Божьим, c'est une bénédiction. это Ça благословение. veut dire que Dieu veut t'ouvrir ou bien veut te donner quelque chose d'autre. Это означает, что Бог хочет открыться тебе или же дать тебе что-то больше. Ça veut dire que Dieu veut t'amener à un autre niveau. Это означает, что Бог хочет подвести тебя на другой уровень. Voilà pourquoi je suis très content d'être aujourd'hui avec vous Вот почему сегодня я очень рад et de быть с вами partager cette parole avec nous tous. и делиться этим словом со всеми нами. Amen. Si tu es d'accord avec moi, dis Amen. Аминь. Если ты со мной согласен, скажи Аминь. Et il y a quelques semaines de cela, nous avons partagé avec vous le thème sur les blessures et sur les cicatrices. Вот несколько недель назад я делился словом о ранах и о шрамах. Et si jamais vous n'avez pas été au culte, vous avez la possibilité d'aller dans notre canal YouTube et de suivre cette prédication. И если вы не были на этом служении, у вас есть возможность найти нашу страницу на YouTube, это «Слово жизни Монреаль», и прослушать эту проповедь. Et nous avions dit que tu ne peux pas vivre sur cette terre pendant longtemps sans être blessé. И мы тогда говорили, что невозможно жить долгое время на этой земле и никогда не будете раненым. Et nous avons dit qu'il y a différentes sortes de blessures. И мы говорили о том, что есть различные виды ран. Nous avons dit qu'il y avait des blessures physiques Есть физические раны, et il y avait des blessures de l'âme. и есть также душевные раны. Et toutes ces blessures, quand elles se guérissent, elles laissent parfois ce qu'on appelle une cicatrice. И все эти раны, когда они заживают, они оставляют шрам. Et la cicatrice, c'est l'opportunité pour nous de regarder et de remercier le Seigneur qui nous a soutenus quand nous étions dans des difficultés. И эти шрамы для нас, это как бы для свидетельства, чтобы, видя это, мы могли иметь возможность благодарить Господа, который поддержал нас, когда мы были в трудных моментах. Au lieu de pleurer. Вместо того, чтобы плакать. Dis Amen. Скажи Аминь. Et aujourd'hui, nous allons continuer, nous allons parler du cœur. И сегодня мы продолжим, мы будем говорить о сердце. Et nous allons voir avec vous que le cœur était un organe, que ce soit physique, spirituel, qui est très important. И мы увидим с вами, что сердце – это такой орган, будучи физическое сердце или духовное, это очень важно. Et nous allons voir que c'est souvent le cœur, du cœur sort cette blessure, cette douleur, parce qu'on nous a blessés.
И мы увидим, что очень часто именно из наших сердец выходит эта боль, потому что мы были ранены. Et parce que le cœur également est le centre de beaucoup d'attaques de l'ennemi. Потому что также сердце является сосредоточением многих атак врага. Pour que nous ne puissions pas atteindre ce que le Seigneur a prévu dans nos vies. Для того, чтобы мы не могли достичь то, что Бог приготовил для нас. C'est sûr qu'on peut beaucoup parler sur le cœur. Конечно, мы можем много говорить о сердце. Mais vous allez me permettre, je vais parler seulement d'une partie du cœur que le Seigneur m'a ouvert aujourd'hui. Вы позволите, я просто поговорю с вами только об одном направлении, именно то, что касается сердца, то, что Бог открыл мне сегодня. Peut-être tu connais déjà ce que je vais partager quand je vais commencer à lire la parole, mais prends ça comme une révision pour toi. Может быть, ты уже знаешь, когда начнем проповедовать, ты скажешь, я это уже знаю. Хорошо, тогда возьми это как напоминание. Parce que la parole de Dieu, si elle est adressée et que tu as l'opportunité de l'entendre, c'est parce que Dieu veut te parler. Потому что Слово Божие, когда оно проповедуется, и если у тебя есть возможность, выпадает возможность это услышать, значит, Бог хочет таким образом тебе что-то сказать. Alors, nous voyons avec vous que sur la planète, dans les villes, dans les pays, là où nous nous trouvons, И мы замечаем с вами, что в плане, везде, где мы находимся в городах, il y a des endroits qui sont plus sécurisés que d'autres endroits. есть места, которые более защищены, охраняемы, чем другие. Il y a d'autres endroits que tu peux avoir accès sans problème. Есть места, где ты можешь иметь доступ без проблем. Il y a d'autres endroits, à quelques mètres, tu ne peux même pas arriver là-bas parce que c'est tellement protégé. Но вместе с тем есть другие места, где ты даже на метр не можешь подойти, потому что они очень охраняемы. Le niveau de protection ou bien de sécurité Уровень защиты или же уровень охраны dépend de la valeur de la chose qui est protégée. Уровень охраняемости какого-то здания зависит от ценности того, что там находится. Par exemple, quand tu as acheté ton nouveau téléphone, ton iPhone, ton Samsung, Например, когда ты купил свой новый телефонный аппарат, Samsung или iPhone, compte tenu de sa valeur, исходя из его стоимости, certainement le vendeur t'a proposé ce qu'on appelle une assurance. скорее всего, продавец даже предложил тебе страховку. En te disant, étant donné que tu as acheté un appareil qui coûte cher, Говоря тебе, так как ты купил такой аппарат, который очень дорог, pour ne pas perdre ton argent, для того, чтобы не терять просто твои деньги, on te propose de prendre une assurance. мы предлагаем тебе взять также страховку. Et si jamais il y a quelque chose qui arrive avec ton téléphone, И если вдруг что случится с твоим аппаратом, l'assurance va te rembourser ton argent ou bien on va te donner un nouveau téléphone. тогда страховая компания тебе вернет твои деньги или же тебя заменит другим телефоном. Cela est proposé parce qu'on sait que le téléphone, un nouveau iPhone ou bien un nouveau Samsung coûte beaucoup d'argent. Почему это тебе предлагают? Ну потому что цена айфона или же iPad, который тебе продают, она очень, или Samsung, это очень дорого. Et tu vas également remarquer Ты также заметишь, que la protection dans une banque, что охрана в банке, ce n'est pas la même protection que dans l'épicerie qui est à côté de chez vous. охрана в банке не одинакова с таким, как забегаловкой, которая возле твоего дома. Pourquoi? Почему? Parce que dans une banque, Потому что в банке il y a des richesses, есть ценности, il y a des pierres précieuses, есть драгоценные камни, il y a des documents d'une grande valeur есть очень ценные документы, que les ценные gens бумаги, viennent mettre là-bas что люди приносят и там оставляют. pour qu'ils puissent être en sécurité. Люди туда привозят для того, чтобы они были в безопасности. Et pour que la sécurité soit assurée, И для того, чтобы безопасность была обеспечена, la banque élève son standard de sécurité. банк поднимает уровень защиты или же охраняемости. Et c'est la raison pour laquelle tu verras que dans ton épicerie, ce n'est pas la même sécurité que dans une banque. Вот именно по этой причине ты заметишь, что в твоем магазине, где ты обычно покупаешь вещи, там продукты, уровень защиты не тот же самый, что и в банке. Retenez toujours que le niveau de sécurité dépend de la valeur de la chose qui est gardée ou bien sécurisée. Запомните, что уровень защиты какого-то здания или помещения зависит от уровня цены
Тех вещей, которые охраняются. Pourquoi ces choses doivent être sécurisées? Почему эти вещи должны быть охраняемы так? Pourquoi ces choses doivent être protégées? Почему эти вещи должны быть так защищены? Parce que tout ce qui est précieux a de la valeur. Потому что все, что ценно, имеет большую ценность. Et tout ce qui a de la valeur est toujours convoité. И все, что имеет ценность, всегда заведомо. Люди хотят иметь. Les gens veulent l'avoir, soit moins cher ou bien volé. Люди хотят иметь то, что дорого, по дешевой цене, или даже некоторые хотят украсть. Donc si tu veux garder ce qui t'appartient, qui est cher, Значит, если ты хочешь сохранить или же сберечь то, что тебе принадлежит, но и которое дорого, tu augmentes le niveau de sécurité. ты тогда поднимаешь уровень охраняемости. C'est la même chose que dans la Maison Blanche. Это то же самое, что в Белом доме в Tu ne Америке. peux pas rentrer dans la Maison Blanche comme tu viens chez moi à la maison. Ты не можешь войти в Белом доме в Америке точно так же, как ты ко мне приходишь домой. De la même manière qu'il y a une grande sécurité au niveau de la Maison Blanche, То же самое, как Белый дом имеет такую сильную охраняемость, même si tu es invité là-bas, даже если ты приглашен, tu dois passer des protocoles de sécurité pour arriver là où on t'a invité. все равно тебе придется пройти через службы безопасности, прежде чем попасть, куда тебя пригласили. Tu ne peux pas venir dire que moi j'ai l'invitation, je passe direct dans la Maison Blanche. Ты не Non. можешь прийти и говорить, что меня пригласили, у меня есть приглашение, вот я просто пройду так. On va te dire, monsieur, passez les protocoles de sécurité. Тебе скажут, да, ты приглашен, но однако надо пройти процедуры. Pourquoi ces protocoles de sécurité? Почему эти процедуры? C'est à cause de la personne qui vit là-bas, qui travaille là-bas. Это из-за того человека, из-за важности или же ценности того человека, который там живет или же работает, Qui est le chef de l'État des États-Unis, который является именно президентом Соединенных Штатов Америки. une des grandes puissances au monde. Одно из самых величайших государств мира. C'est la raison pour laquelle tu ne peux pas venir dans la Maison Blanche, tu ne peux pas avoir accès facilement. Вот именно потому, что ты не можешь, именно по этой причине ты не можешь прийти и зайти как хочешь в Белом доме. Compte tenu de sa valeur Из-за ценности dans le pays, в стране, dans le monde, в мире, de son influence, из-за влияния Белого дома, il doit être très bien protégé. он должен быть хорошо охраняемый. Oui, il y a beaucoup de personnes qui essaient de rentrer dans la Maison Blanche en essayant de ne pas passer par la sécurité. Много людей пытались попасть в Белый дом, там, пытаясь обходить именно эти меры безопасности. Et ces personnes sont rentrées même dans le parc, pas dans la Maison Blanche, mais dans la cour. Некоторые даже они смогли попасть именно во дворе. Ils n'ont même pas pu aller à la Maison Blanche. Они даже не смогли попасть в Белом доме, но они только во дворе попали. Ces personnes ont été arrêtées et Все jugées. равно их арестовали и их судили. Pourquoi? Почему? À cause de la valeur de la personne qui habite là-bas. Из-за ценность, из-за влияния того человека, который там живет или же работает. Toi et moi, quand nous quittons notre maison pour venir à l'église, pour aller au travail, pour aller à l'école, Мы с тобой, когда мы оставляем свои дома, чтобы прийти в церковь, чтобы поехать на работу, чтобы поехать в школу, qu'est-ce que nous faisons? Nous fermons notre maison. что мы делаем? Мы закрываем свои дома. Pourquoi nous fermons notre maison? Почему же мы их закрываем? Parce que nous sommes conscients que nous avons laissé des choses qui ont une valeur à l'intérieur. Потому что у нас есть понимание, что мы оставили ценные для нас вещи дома. Et pour que d'autres personnes ne puissent pas rentrer en notre absence, aller voler ces choses, on se préoccupe de fermer la maison en sécurité, on la met en sécurité. Чтобы другие люди не могли иметь доступ к нашим домам во время нашего отсутствия, мы позволяем себе закрывать свои квартиры, чтобы наши вещи они были в безопасности. Et quand nous sortons de notre voiture, И когда мы выходим из своих машин, nous la laissons jamais ouverte. мы их не оставляем открытыми. Nous la fermons. Мы закрываем. Pourquoi nous la fermons? Почему же мы их закрываем? Parce que notre voiture a une certaine valeur. Потому что наша машина имеет какую-то ценность. Et souvent même avec la voiture, ce qui est intéressant, Знаете, очень интересно даже с машиной, что происходит. tu fermes ta voiture avec la clé digitalement là, Ты закрываешь свою машину дистанционным управлением, et tu entends le bruit ting-ting. и ты слышишь такой шум, такой как, сигнал. Тинг-тинг. Mais tu viens quand même vérifier pour te rassurer si c'est fermé ou pas. Но все равно ты когда иногда проходишь, все равно опять дергаешь ручку. Pourquoi nous le faisons?
Почему это мы делаем? C'est à cause de la valeur de la voiture. Из-за стоимости или же ценность машины. Parce que tu as souffert pour acheter cette voiture. Потому что ты попотел, чтобы купить эту машину. Tu as payé un certain prix. Ты заплатил определенную цену. Elle a une valeur à tes yeux. Эта машина имеет ценность на твоих глазах. Elle peut-être n'a pas de valeur aux yeux d'une autre personne. Может быть, эта машина не имеет ценность в глазах другого человека. Mais pour toi, la voiture a une valeur. Но для тебя твоя машина имеет ценность. Alors, vous voyez que toutes ces choses que je viens de mentionner, Вы видите, что все, о чем я сейчас говорил, nous avons pris des précautions d'augmenter le niveau de sécurité мы взяли предосторожности, чтобы поднять уровень защиты, pour que les choses de valeur que nous avions, чтобы ценные вещи, которые мы имеем, que personne ne puisse les voler. никто не мог их украсть. Alors, Dieu qui nous a créés, И Бог, который нас сотворил, nous a créés également avec des choses de valeur. Он также нас сотворил с ценными компонентами. Alors, nous allons lire avec vous le livre de Proverbes, И мы прочтем с вами книгу притчи, le chapitre 4, le verset 23. глава 4 и стих 23. La Bible nous déclare, Библия говорит: garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui viennent les sources de vie. Притча 4:23. Больше всего хранимого храни сердце твое, потому что из него источники жизни. Amen. Аминь. Nous voyons que Dieu nous dit, Мы видим, что Бог говорит нам, de toutes les choses que tu as, что из всех вещей, которые ты имеешь, de toutes les protections, les sécurités qu'ils peuvent avoir, знаете, все уровни или же способы защиты, или же охраны, которые ты можешь иметь, il n'y a pas une chose qui est plus que ton cœur et mon cœur. нету ничего более ценнее, чем твоего сердца или моего сердца. Et Dieu te donne et me donne la responsabilité И Бог дает тебе и мне ответственность de garder notre cœur, охранять наше сердце, de protéger notre cœur, защищать наше сердце, de mettre notre cœur en sécurité, чтобы позаботиться об охранности или сохранности нашего сердца. plus que toute chose. Больше, чем что-либо. Toute chose. Больше, чем что-либо. Si la Bible dit toute chose, Если Бог говорит, то есть больше, чем что-либо, ça veut dire que tout ce que tu peux imaginer qui a de la valeur à tes yeux, ça n'a rien à voir avec le cœur. это означает, что все, что ты можешь иметь, которое имеет ценность в глазах твоих, ничего не сравнится с ценностью твоего сердца. Amen. Аминь. Si tu me suis dit Amen. Если ты следишь за мной, скажи аминь. Alors, quand nous regardons ce passage biblique, И когда мы смотрим на этот библейский стих, j'aimerais que tu soulignes dans ta Bible ou bien tu écris sur ton téléphone, je ne sais pas qu'est-ce que tu suis en ce moment, j'aimerais que tu soulignes certains mots que je vais te donner qui vont t'aider également à comprendre bien ce passage biblique. если смотришь на этот стих, притча 4:23, который мы прочитали, я хотел, чтобы ты подчеркнул в твоей Библии или же где-то написал себе на твоем телефоне или в тетради некоторые слова, на которые я буду сильно обращать внимание. Le premier que je veux que tu soulignes, Первое слово, которое я хочу, чтобы ты подчеркнул, c'est le verbe garder. это глагол охранять. Dans d'autres versions, В других переводах on parle de protection. говорят о защите. Que ça soit garder, que ça soit protection, on parle d'un niveau de sécurité élevé. Чтобы это было слово, если использовать глагол охранять или же глагол защищать, все равно речь идет о высоком уровне безопасности. Le deuxième mot que j'aimerais que tu puisses souligner, Второе слово, которое я хотел бы, чтобы ты подчеркнул, c'est le cœur. это сердце. C'est le cœur. Сердце. Répète avec moi, le cœur. Повтори со мной, сердце. Toi qui me suis à la maison, dis le cœur. Ты, который дома, скажи сердце. Toi qui me suis maintenant là, dis le cœur. Ты, который сейчас слушаешь меня, скажи сердце. Amen. Аминь. Troisièmement, plus que. Третий, больше всего. Plus que. Больше всего. Ça veut dire que garde ça plus que n'importe quelle chose.
augmente le niveau de la protection ou bien de la sécurisation de ce qu'on t'a donné. Это означает охранять это, подними уровень защиты или же безопасности по сравнению даже с другими вещами. Et le quatrième, И четвертое, toute autre chose. Toute autre chose. по сравнению все остальные. Alors, si tu as été avec moi, tu as souligné ces 4 points. Если ты был со мной, ты подчеркнул эти 4 пункта. Et le 5e point que je t'encourage à souligner, И 5-й пункт, который я попрошу тебе подчеркнуть, viennent, venir. Viennent, venir. Les sources. приходить. Именно Comment viennent les sources de vie. как приходят источники жизни. Et le dernier point, ce sont les sources de vie. И последний это источники жизни. Alors aujourd'hui, nous allons essayer de voir les 4 premiers. Сегодня мы попробуем посмотреть эти 4 пункта. Самый Et первый. nous verrons avec le temps comment Dieu va nous permettre d'évoluer là-dessus. И со временем мы посмотрим, как Бог позволит, чтобы мы могли дальше продолжить. Alors, nous allons recommencer avec le premier qui est garder. И мы начнем с первым словом, которое я прошу вас подчеркнуть. Это слово охранять. On garde quelque chose qui a de la valeur. Мы храним или охраняем что-то, которое имеет ценность. Si une chose n'a pas de la valeur, on ne le garde pas. Если что-то не имеет ценность в наших глазах, мы его, эту вещь не сохраняем. Et la Bible ici donne la responsabilité à chacun d'entre nous de garder notre cœur. И Библия здесь делегирует ответственность каждому из нас сохранять свое сердце. La Bible ne dit pas que garde le cœur de ton enfant. Библия не говорит охраняй сердце своего ребенка. La Bible ne dit pas garde le cœur de ta sœur ou bien de ton frère. Библия не говорит охраняй сердце брата твоего или сестры твоей. La Bible ne dit pas non plus garde le cœur de ta femme ou bien de ton mari. Библия также не говорит охраняй сердце мужа или сердце жены. La Bible s'adresse à nous en disant garde ton cœur. Библия обращается к нам и говорит охраняй сердце свое. Pourquoi on doit garder notre cœur? Почему мы должны охранять свое сердце? Parce que notre cœur a une valeur. Потому что наше сердце имеет ценность. Étant donné que notre cœur a une valeur, notre cœur est convoitisé. Il y a des gens qui veulent avoir accès. Так как наше сердце имеет ценность, тогда есть люди, которые хотели бы иметь доступ туда. Donc ça veut dire que si tu ne gardes pas, Это означает, что если ты не охраняешь, d'autres peuvent facilement avoir accès. другие люди могут запросто иметь доступ. Comme nous avons dit avec vous, dans une banque, le niveau de sécurité est élevé à cause de la richesse qui se trouve à l'intérieur. Как мы прежде говорили с вами, что в банках, здании банка, уровень защиты, уровень охраняемости очень высоко. Почему? Потому что внутри есть ценные вещи. Et Dieu a mis le cœur qui a une grande valeur en toi et en moi, et il nous demande de le garder. И Бог также положил сердце, которое имеет большую ценность в тебе и во мне, и попросил, чтобы мы охраняли. Amen. Amen. Peut-être que tu ne savais pas. Может быть, ты и не знал. J'aimerais juste te dire à toi et à moi, Я просто хотел тебе сказать и себе. ton cœur a une valeur qui dépasse toutes les richesses que tu peux t'imaginer. Твое сердце имеет такую ценность, которая превосходит все, что ты только можешь себе представить. Parce que si ton cœur ne fonctionne pas, Потому что если твое сердце не бьет, qu'est-ce que tu feras avec tes richesses? а что ты будешь делать с своими богатствами? Qu'est-ce que tu feras avec ta voiture? Что ты сделаешь со своей машиной? Qu'est-ce que tu feras avec ta beauté? Что ты сделаешь со своей красотой? Qu'est-ce que tu feras avec ta maison? Что ты сделаешь со своим домом? Qu'est-ce que tu feras avec ton diamant? Что ты сделаешь со своим алмазом? Qu'est-ce que tu feras avec ton or? Что ты сделаешь со своим золотом? Absolument rien. Ничего C'est абсолютно. ton cœur qui a une plus grande valeur que ces choses-là. Потому что именно твое сердце имеет больше ценность, чем все, что я перечислил. Et nous vivons, nous grandissons dans une société là où on nous fait savoir qu'il faut beaucoup travailler pour avoir beaucoup d'argent. C'est pas mauvais, mais c'est pas l'argent qui a une grande valeur.
Мы живем в таком обществе, мы растем в таком обществе, где нас учат, что нужно много работать, много иметь много денег. Да, это хорошо, это важно, но не деньги имеют самую большую ценность. Amen. Аминь. C'est plutôt le cœur. Но это сердце. Alors, j'aimerais sauter, au lieu de parler du deuxième point, je vais parler du troisième et du quatrième point. Après, je vais revenir au deuxième point qui est le cœur. И я перейду сразу на третье слово и четвертое слово, а затем мы вернемся ко второму слову, которое есть сердце. Nous avons souligné avec vous en troisième, plus que. Мы с вами подчеркнули третий пункт, это больше всего. Ça veut dire quoi, plus que? Что это означает? Больше Un peu всего. plus d'efforts que d'habitude. Значит, немножко больше усилий, нежели по-прежнему. Augmente le niveau de responsabilité. Поднимай уровень ответственности. Augmente le niveau comment toi tu regardais cela. Поднимай уровень то, как ты на это смотрел. Je prends un exemple. Я возьму пример. Si nous sommes partis à l'hôpital Если мы сходили в больницу или et поехали que в le больницу, médecin, après avoir fait ses analyses, и врач после того, как он сделал анализ, va remarquer qu'il y a beaucoup de sel dans ton organisme, и, допустим, он заметил, что в твоем организме много соли, il va te faire une recommandation он тебе выпишет рецепт. pour de ne plus manger beaucoup de sel. И в этом рецепте он тебе даст рекомендации не употреблять много соли. Et il va te dire de faire maintenant attention à ce que tu manges, qu'il n'y ait pas beaucoup de sel. И он тебе скажет, будь внимательна, то, что ты употребляешь в пищу, чтобы там было мало соли. Alors, dorénavant, quand toi tu manges, tu vas te rassurer que dans ce que tu manges, il n'y a pas beaucoup de sel ou bien il n'y a pas absolument de sel. И впредь, когда ты будешь кушать, ты будешь стараться, чтобы то, что ты употребляешь, там было меньше соли. Donc, tu feras un peu plus d'efforts que ce que tu faisais avant. Значит, ты приложишь немножко больше усилий, нежели когда ты кушал раньше без разбора. Ce n'est pas le même effort que tu feras avec le sucre, mais tu feras un peu plus avec le sel qu'avec le sucre. Конечно, это не те же самые усилия, которые ты приложишь по отношению к сахару, так как тебе о сахаре ничего не сказали, но ты будешь прилагать усилия по отношению к соли, потому что тебе именно о соли сказали. Si tu es avec moi, dis Amen. Если со мной скажи аминь. Voilà pourquoi la Bible dit plus que toute chose. Вот почему Библия говорит больше всего. Donc c'est là où tu vas augmenter le niveau de sécurité, le niveau de la manière dont tu regardes, le niveau comment tu sécurises ton cœur, et moi je sécurise mon cœur. Именно здесь ты должен поднять уровень. Как ты охраняешь свое сердце, как мы охраняем свое сердце, как я охраняю свое сердце. Amen. Аминь. Pourquoi on doit faire autant d'efforts? Почему мы должны прилагать столько усилий? Parce que nous avons dit que le cœur a une grande valeur. Потому что мы сказали, что у сердца есть большая ценность. Que ce soit sur le plan physique, В физическом плане, que ce soit sur le plan spirituel, в духовном плане, le cœur joue un grand rôle. сердце играет большую роль. Quatrième point, Четвертый пункт. toute autre chose. По сравнению с другие вещи. Moi j'aime, la Bible est claire là-dessus. Библия очень четко в этом плане. La Bible n'a pas dit garde ton cœur plus que ta voiture. Библия не сказала, охраняй свое сердце больше, нежели твою машину. La Bible n'a pas dit garde ton cœur plus que tes richesses. Библия не сказала, что охраняй твое сердце больше, чем твое имущество. La Bible dit contre toute autre chose. Библия не уточняла, но Библия сказала больше всех остальных вещей. Autre chose veut dire Остальные вещи означают, toutes les choses qui sont sur la planète Terre, значит, остальные вещи означают все, что находится на планете Земли. que toi et moi, nous savions que ces choses ont de la valeur, Когда мы знаем, что эти вещи имеют определенную ценность, je dois garder mon cœur plus que ces choses. я должен охранять свое сердце больше, чем эту вещь. Par exemple, Например, pour nos sœurs, la beauté, для наших сестер красота, les cheveux. волосы. Pour les garçons, les muscles. Для парней мускулы. Peut-être les voitures.
Может быть, кого машины. Pour chacun d'autre, il a ses richesses. Знаете, для каждого есть свои ценности в жизни. Peut-être les bijoux, Может быть, это украшения. peut-être de l'argent, Может быть, это деньги. peut-être de l'investissement, Может быть, это инвестиции. peut-être tout ce qui, des rêves, de l'avion, tout ce que tu as. Может быть, мечты, может быть, самолет собственный. Все, что есть у тебя. Ça peut être les considérations, Может быть, это какие-то просто твои отношения. la philosophie de la vie, Может быть, это то, как ты воспринимаешь жизнь. ou bien les principes que toi tu appliques dans ta vie. Или же принципы, которыми ты руководствуешься в жизни. Tu peux dire que moi je ne bois pas le café avant d'aller dormir. Ты можешь сказать, я кофе не пью перед тем, как пойти спать. Ou bien avant de manger, moi je prends un fruit. Или прежде чем кушать, я всегда ем фрукты. Toutes ces choses ne sont pas mauvaises, Все эти вещи, они неплохие. mais la Bible dit de garder notre cœur plus que toute autre chose. Но Библия Plus que говорит, toutes ces сохрани choses. сердце больше, чем все остальное. Dis Amen. Скажи амин. Vous saviez, cela me rappelle Знаете, это мне напоминает l'histoire du coffre-fort. история о сундуке. Le coffre-fort, le safe, le coffre-fort Сундук, a été inventé он был создан, он был изобретен pour mettre à l'intérieur для того, чтобы внутри les choses qui ont de la valeur. люди могли положить вещи, которые имеют ценность. Peu importe la forme, la sécurité ou bien la beauté du coffre-fort, mais son objectif, c'est de conserver la chose qu'on a mis à l'intérieur. Знаете, независимо от красоты, от внешней красоты, от того, как он выглядит, цель сундука или тут быть лучше, цель сейфа, чтобы он давал безопасность того, что там находится. Donc, si un coffre qui est fort, Значит, на французском языке это кофр-фор, значит, это сильный сундук. это сильный сейф, мощный сейф. Вот. Ça dit qu'un coffre qu'on ne peut pas avoir accès facilement comme ça, comme un carton. Значит, это сейф, который невозможно просто иметь доступ, как просто к какому-то ящику. Vous savez, même avec le marteau, un bon coffre-fort, tu peux rien faire avec. Знаете, даже с молотком, знаете, когда хороший сейф, ты ничего не сделаешь. Je ne sais pas si vous avez déjà vu des films là où, dans une banque, au sous-sol, il y a un coffre-fort en métallique. Là-bas, on garde un petit diamant. Je ne sais pas si vous avez déjà vu ça. Знаете, я не знаю, если вы уже какие-то фильмы смотрели, иногда есть там какой-то такой сейф, там в подвале, большой сейф, и там столько защиты, и внутри такой маленький алмаз. Peu importe le prix qu'on a payé pour ce coffre-fort, Независимо от цены, которая была заплачена за этот сейф, ce prix est directement relié avec le prix de la valeur de la chose qui est cachée. цена сейфа непосредственно связана с ценой алмаза, который находится внутри. Amen. Амин. Peu importe le prix. Независимо, сколько стоит этот сейф. Le coffre ne peut pas coûter plus cher que la chose qui est à l'intérieur. Сейф не может стоить дороже, чем то, что он охраняет. Dieu a mis en toi et en moi le cœur. Бог положил в тебе, во мне сердце. Ton cœur et mon cœur est plus valeureux que le coffre qui est toi-même qui l'emporte. Знаете, твое сердце и мое сердце намного ценнее, чем оболочка, которая у нас есть, наша оболочка, то есть наше тело. Dis Amen s'il te plaît. Скажи амин. Amen. Амин. Alors, revenons maintenant au point 2 qui est le cœur. Теперь возвращаемся ко второму пункту, или ко второму слову, который есть сердце. Nous avons dit que Dieu nous a dit de garder notre cœur plus que toute autre chose. Мы сказали, что Бог в своем слове говорит, что мы охраняли свое сердце больше всего. La question qu'on peut se poser, Вопрос, который мы можем себе задать. pourquoi c'est juste le cœur? J'aurais pu dire, garde tes yeux plus autre chose, ou bien garde tes cheveux, ou bien garde ton ventre, ou bien garde tes pieds. Бог мог бы сказать, охраняй больше твои глаза, больше твои ноги, больше твоего живота, чем что остальное. Bien que ce n'est pas mauvais aussi, hein? И знаете, это неплохо. Ok? Mais Dieu dit ici, garde ton cœur plus que toute autre chose. Но Бог говорит здесь, охраняй сердце
больше всего. Alors, j'ai élu un peu le rôle du cœur dans le corps humain. Я немножко прочитал именно функции сердца в организме человека. Alors, dans le corps humain, В организме человека le cœur est un organe сердце является органом, qui fonctionne comme une pompe который функционирует как насос, qui, grâce à ses contractions, и который с помощью своих воздействий propulse le sang dans tout l'organisme. он гоняет кровь во всем системе Et assure ainsi l'alimentation en oxygène du corps entier. и он тем самым также позволяет, чтобы чтобы наш организм получал необходимый уровень кислорода. Donc nous voyons sur le plan physique, И мы видим, что в физическом плане, si ton cœur ou bien mon cœur ne fonctionne pas comme il se doit, если твое сердце или мое сердце не функционирует так, как il следует, va avoir un problème avec tout l'organisme. будет проблема со всем организмом, со всем телом. Amen. Аминь. Mais sur le plan spirituel, И в духовном плане la Bible nous dit, Библия говорит нам, du cœur viennent les sources de la vie. потому что от сердца исходят источники жизни. Alors, cela revient à dire que Это означает, l'état de ton cœur, что состояние твоего сердца, l'état de mon cœur состояние моего сердца détermine определяет ma réussite ou мой mon échec. успех или же Mon échec. поражение. Cet état détermine également Это состояние также определяет ma destination finale. то, куда я доберусь. Elle détermine également Также она определяет ma santé spirituelle мое духовное здоровье, ainsi que ma santé physique. также, конечно, и мое физическое здоровье. Ce qui revient à dire que И исходя из всего этого, мы можем говорить, tout ce qui sort de mon cœur что все, что исходит из моего сердца, affecte ma vie. влияет на мою жизнь. En général, affecte toutes les personnes qui sont autour de moi. И если больше могу даже сказать, что все, что исходит из моего сердца, влияет или же оказывает влияние не только на мою жизнь, но также на тех, которые окружают меня. Dis Amen. Скажи аминь. Le péché vient du cœur. Грех исходит от сердца. La justice vient du cœur. Праведность из сердца. La foi vient du cœur. Вера из сердца. L'amour vient du cœur. Любовь от сердца. Le doute vient du cœur. Сомнение от сердца. Les jugements viennent du cœur. Когда мы судим других людей, Les из bonnes сердца. pensées viennent du cœur. Хорошие мысли тоже из сердца. Les mauvaises pensées viennent du cœur. Плохие мысли из сердца. Les bonnes décisions viennent du cœur. Правильные решения исходят от сердца. Et les blessures sont ressenties au niveau du cœur. И даже раны внутри, мы их ощущаем на уровне сердца. C'est la raison pour laquelle, Это причина, по которой, quand une personne te blesse, me blesse, когда какой-то человек тебя ранит или же меня ранит, nous disons que tu m'as fait mal au cœur. мы говорим, ты мне сделал больно в сердце. Est-ce qu'il a touché ton cœur? Что он что, твое сердце коснулся, что ли? Mais il t'a fait mal au cœur. Но все же он тебе сделал больно в сердце. Le cœur, ici, on parle de ton fort intérieur, l'être intérieur que Dieu a mis en toi. Конечно, здесь, говоря о сердце, я не говорю о сердце как о физическом органе, я говорю именно о той сущности, которую внутри тебя, которую Бог положил. Parfois, à cause de cette douleur, tu dis que mon cœur s'est arrêté. Иногда из-за этой боли даже люди говорят, о, мое сердце остановилось. Toi, tu penses que si ton cœur s'est arrêté, tu vas continuer à respirer? Ты думаешь, что если бы твое сердце остановилось, ты бы так мог говорить? Tu serais déjà par terre. Ты был на земле уже, ты бы лежал Mais уже. c'est une manière de dire que ça m'a touché. Это просто таким образом, что ты, мое сердце остановилось, люди просто выражают, что ты просто меня сильно ранил. Donc la qualité de notre cœur détermine la qualité de ma vie. Значит, качество, то, как я охраняю свое сердце, определяет то, как моя жизнь пойдет. Donc si j'ai un cœur qui est droit, Значит, если мое сердце прямое, un cœur qui est pur, сердце чистое, ça veut dire que mes pensées seraient également droites это будет означать, что и мои мысли будут прямыми, et mes pensées seront également droites. и мои пути также будут прямыми. Et si j'ai un cœur qui est impur, И если мое сердце нечистое, je vais avoir des pensées qui sont impures. и у меня будут мысли также нечистые. Est-ce que vous avez déjà entendu quand on dit que lui là, il a un mauvais cœur?
Вы уже слышали, да, когда люди говорят, о, у него плохое сердце. Pourquoi nous disons ça? Почему мы это говорим? C'est par rapport à ses pensées. Мы это говорим, исходя из того, что мы слышим, что он говорит. C'est par rapport à ce qu'il déclare. То, что он провозглашает. Donc ce que lui déclare, Значит, то, что он говорит, nous qui l'entendons, мы, которые слышим то, что nous он говорит, révèle quel est l'état de son cœur. то, что он говорит, мы слышим, и его слова как бы открывают, показывают нам сущность или состояние его сердца. Si nous parlons avec une personne qui a subi de la douleur, Если мы говорим с кем-то, который сильно ранен, который имеет внутренние боли, nous pouvons voir que son cœur est blessé. мы можем увидеть, что он очень ранен. Amen. Аминь. Vous savez, nous protégeons très bien notre portefeuille quand nous savions que là-bas il y a plus que $20. Знаете, мы очень сильно охраняем свой кошелек, когда мы знаем, что там внутри больше, чем $20. Quand il y a $1000 dans ton portefeuille, Если есть $1000 в твоем кошельке, on ne le met pas n'importe où là. ты не везде будешь свою куртку бросать, оставлять. Moi, je me rappelle, Я вспоминаю, quand on était étudiant, когда мы были студентами, nous étions à Kiev мы были в Киеве, et je venais d'avoir, par rapport à mon travail, un client qui m'avait donné, je crois, $1000. так как я уже занимался бизнесом, один клиент заплатил меня по моей работе $1000. Et j'ai pris les $1000, j'ai mis dans la poche И я взял эти $1000, я положил во внутреннем кармане моего пиджака, et j'ai pris le métro, je suis parti voir mon oncle. и я сел в метро и поехал к моему дяде. Je viens le voir, Я приехал к нему, je dis bonjour, bonjour, tout ça là. я ему говорю, здравствуйте, как обычно, приветствую его. Et il me pose la question, mais comment ça va, tes affaires, ça fonctionne? И он меня спрашивает, как дела, как там твой бизнес, все нормально идет? Je lui ai dit, oui, justement, j'étais avec un client, il m'a payé $1000. Я ему сказал, конечно, все идет хорошо. Как раз я только что от клиента, который заплатил меня $1000. Il dit, tu as mis ça où? И он спросил, а куда ты их положил? J'ai mis dans la poche. Я ему сказал, я положил в кармане. Comment tu as mis dans la poche? Он говорит, как ты в кармане положил? Mais c'est $1000. Он говорит, это же $1000. Tu as pris le taxi pour venir ici? Он говорит, что, ты взял такси, чтобы ко мне приехать? J'ai dit, j'ai pris le métro. Я ему сказал, я взял метро. Il dit, comment tu peux prendre le métro avec $1000 si on te vole ça? Он говорит, как же ты мог такое допустить, взять, сесть в метро и иметь $1000 в кармане, если бы тебе украли их? En ce temps, $1000, c'était vraiment beaucoup. Hein. В то время $1000 это было очень много денег. Vous voyez, la valeur de l'argent l'a poussé à me dire, pourquoi tu n'as pas pris des précautions? Знаете, видите, именно сумма, которая у меня была, это это была настолько большая, что он уже мне посоветовал, принимай меры. Vous voyez que c'est cette valeur qui nous pousse, qui demande à Dieu de nous dire, de garder très bien et de faire attention à notre cœur. Именно ценность нашего сердца, как бы Бог, исходя из ценности нашего сердца, просит нас охранять внимательно. Vous savez, quand je préparais ce thème-là, Знаете, когда я готовил эту тему, ça m'a beaucoup parlé. просто Бог сильно проговорил ко мне. Le problème avec toi et moi, là, Проблема с тобой и со мной, parce que nous ne connaissons pas la valeur de notre cœur. это потому, что мы не понимаем ценность, мы не осознаем ценность нашего сердца. Nous ne reconnaissons pas cette valeur. Мы не осознаем эту ценность. Nous mangeons n'importe quoi parce que nous ne connaissons pas la valeur de la santé. Мы кушаем все, что попало, потому что мы не ценим своим здоровьем. Ça dit qu'il y a des choses, parfois tu manges, tu te poses la question, moi j'ai mangé ça? Есть вещи, которые ты сам кушаешь, потом ты думаешь, боже мой, это я это кушал. C'est parce que tu ne connais pas la valeur de la santé. Это все потому, что мы не понимаем ценность здоровья. Nous mangeons le sel, le sucre à gauche, à droite, comme nous on veut, c'est parce qu'on ne connaît pas la valeur de la Мы santé. кушаем все, там, сахар, соли, сладости, как хотим, потому что мы не настолько ценим своим здоровьем, мы не понимаем ценность здоровья. Si un jour la santé t'avait arrêté avec le sel ou bien avec le sucre, Если однажды ты имел проблемы с солью или сахаром, tu vas maintenant commencer à te dire que, mais alors, cette chose a une certaine valeur que je dois maintenant protéger. Tu vas commencer maintenant à faire attention. тогда ты скажешь, ага, значит, мое здоровье имеет ценность, я буду теперь более внимательный к сахару и к соли.
Amen. Amen. Revenons à notre texte. Возвращаемся к нашему тексту. Nous sommes toujours dans Proverbes, chapitre 4, le verset 23. Мы в книге Притчи 4:23. Alors, j'aimerais que nous comprenions que quand nous parlons du cœur, Я хотел, чтобы мы понимали, что когда мы говорим о сердце, nous parlons de notre être intérieur, мы говорим о нашем внутреннем человеке. de notre véritable nous. Мы говорим о нашем настоящем «я». Vous savez, nous sommes tous des comédiens. Знаете, мы все актеры. Tout le monde. Все. Moi aussi. Я тоже, который проповедую. Notre fort intérieur, Наш внутренний человек c'est le vrai nous. – это настоящий мы. Devant les autres, on paraît toujours bon. Перед другими мы всегда кажемся. On paraît toujours meilleur. Мы всегда кажемся хорошими, кажемся лучшими. Mais quand nous restons avec nous-mêmes, Но когда мы остаемся самим собою, à moins qu'on n'ait plus sauvé ça, знаете, кроме того, если совесть уже не работает, mais tu peux reconnaître que non, là vraiment, je suis zéro, quoi. но если совесть работает, ты сразу скажешь, да, здесь я вообще просто, Alors, donc, quand nous parlons du cœur, nous parlons de notre fort, notre être intérieur. Поэтому, когда мы говорим о сердце, мы говорим о нашем внутреннем человеке. Alors, j'aimerais parler de 4 caractéristiques. Il y en a beaucoup, mais moi j'en ai pris 4 qui montrent bien l'état de notre cœur. Поэтому я хочу сейчас говорить о 4 характеристиках, которые описывают состояние нашего сердца. Конечно, их намного больше, но я взял 4. La première composante, Первая характеристика c'est la conscience et l'intelligence. – это совесть и ум. C'est la capacité ou le centre là où nous prenons des décisions. Это именно способность или же возможность, которую мы имеем принимать решения. То есть это центр, мозговой центр, где мы принимаем решения. Là où nous pouvons déterminer qu'est-ce qui est bien, qu'est-ce qui est mauvais. То место, где мы определяем, что хорошо и что плохо. C'est là où nous pouvons juger qu'est-ce qui est bon pour moi, qu'est-ce qui n'est pas bon pour moi. Это там, где мы судим, мы производим суждение. Хорошо ли мне это или плохо? C'est là où le Saint-Esprit demeure en toi pour te dire ne fais pas ça, ou bien écoute cette voix, ou bien ne va pas dans cette direction. Это там, где Дух Святой обитает, и Он говорит тебе, слушай этот голос, не иди этим путем, или же иди этим путем. La Bible déclare dans le livre de Romains, le chapitre 12, le verset 2, Библия говорит в книге Римлянам, 12 главе, 2 стих, ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Библия говорит нам, Римлянам, 12 главе, стих 2, что не сообразуйтесь с этим миром, но преобразуйтесь обновлением ума вашего. Afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu et ce qui est bon, agréable et parfait. Дабы вам знать, какая воля Божия, приятная, угодная и благогодная для разумного служения. Amen. Amen. Donc, nous voyons que cette capacité, ou bien cette composante, c'est la composante de notre cœur qui me dit de faire le bon choix ou bien de faire le mauvais choix, venir à l'église, ne pas venir à l'église, qu'est-ce que je dois faire? Мы видим, что именно это есть составляющая, которая позволяет мне сделать правильный выбор, прийти в церковь, не пойти, остаться дома. Alors, la Bible nous demande de garder notre cœur pour que cette composante ne soit pas touchée. Значит, Библия говорит мне, чтобы я охранял свое сердце, для того, чтобы эта характеристика, чтобы она не была тронута. Parce que si cette composante a été touchée dans ta vie, Потому что если кто-то или что-то затронуло именно эту характеристику, ça va toucher ta vie. это будет влиять на твою жизнь. Voilà pourquoi toi et moi, nous devons veiller à notre conscience. Вот почему тебе и мне нам нужно бодрствовать над своей совестью, En gardant notre cœur. охраняя свое сердце. Dis Amen avec moi. Скажи аминь. La deuxième composante, Вторая составляющая, вторая характеристика, c'est la capacité à dévouer. C'est la capacité à se confier, à donner accès. вторая характеристика, это именно способность пускать к себе. Пускать. Asfichat. Pasfichat. Oui, à donner. Pasfichat. Это способность посвятить. Или Ça посвящать dit, себе. en français, on dit à se dévouer, dévouement. Это способность
pasvetit sibia. Amen. Amen. Alors, cette capacité-là nous a été donnée pour que nous soyons dévoués à notre Dieu. Eta caractéristica dana nama leta vosto mu pasvetili sibie nasce mu bogo. Dans cette caractéristique ou bien cette composante, Vete caractéristica ili sastavляющая il y a une partie есть одна часть, qui nous permet d'être dévoués à la personne que nous on aime. которая позволяет нам также посвятить себе тому человеку, которого любим. Un animal que toi tu aimes. Знаете, даже какого-то животное, которое у тебя дома, которое ты любишь, домашнее животное свое, Quelque chose que tu aimes. что-то, которое ты любишь. Voilà pourquoi il y a des personnes, si le chat est mort, Знаете, поэтому есть такие люди, когда он, допустим, теряет свою кошку, c'est fini. это, знаете, это конец. Vous savez, il y a même d'autres qui, cette dévotion, donnent ça au sport. Знаете, другие, они именно это посвящение дают именно спорту. Nous, quand on a grandi, Мы когда росли, il y avait des membres de la famille qui aimaient par exemple le football. были члены семьи, которые любили футбол. Si jamais Если, не дай Бог, son équipe a perdu, его команда проигрывала, ne passe pas devant ses yeux. то есть мимо его не проходи. Ça dit évite-le quoi. Чем дальше от него, чем лучше. Tout ce que tu feras, ça va relever sa colère. Все, что ты будешь делать, он будет нервничать. D'abord, il ne mange pas, Он не будет кушать, он il ne теряет boit аппетит, pas, он не пьет, il n'est pas de bonne humeur, у него плохое il настроение, crie sur tout le monde, он орет на всех, chien, chat, tout ce qu'il voit. собака, кошка, все, что Télévision, движется, радио, il crie sur tout, là. радио, он орет на всех. C'est parce que il a donné cette partie du cœur à son sport. Потому что он отдал часть своего сердца спорту. Et il y a d'autres personnes, cette partie, il a donné à un copain, à une copine, à un mari, à une femme. Другие люди, они отдали эту часть другу, подругу, мужу, жене. Voilà pourquoi on dit « moi, je l'aime ». Вот почему мы говорим «я его люблю». Quand je l'aime, Когда я люблю его или ее, je permets qu'elle peut me faire certaines choses que d'autres ne peuvent pas faire. когда я люблю его или ее, я позволяю ему или ей мне сделать какие-то вещи, я позволяю ему сделать какие-то вещи по отношению ко мне, которые я не позволю другие это делать. Je le permets de rentrer dans ma vie à un tel niveau que d'autres personnes, je les garde à distance. Я позволяю этому человеку войти в мою жизнь, в мое сердце на таком близости, что я другим не позволяю. Et такой tout близости. cela se passe toujours dans le cœur. И все это происходит в сердце. En réalité, На самом деле, cette composante est pour que nous soyons dévoués à Dieu. на самом деле, эта составляющая нам дана, чтобы прежде всего мы были посвящены Богу. Parce que quand nous donnons cette partie à Dieu, Потому что когда мы даем эту часть Богу, nous lui permettons de rentrer maintenant dans notre cœur. мы позволяем Ему этим самым войти в наши сердца. Et nous permettons de développer une bonne relation avec Dieu. И таким образом мы создаем прекрасные взаимоотношения с Богом. Et nous développons notre relation. И мы развиваем эти отношения. Et voilà pourquoi Dieu dit, garde ton cœur, garde cette partie, cette composante, plus que toute chose. Вот почему Бог говорит, охраняй свое сердце, сохраняй эту часть, то есть посвященность, посвящение больше, чем что угодно. Et si par malheur, tu t'es dévoué à des mauvaises choses, des addictions, И если вдруг ты посвятила себе каким-то неправильным вещам, какие-то... ces choses vont avoir le dessus sur toi. какие-то вещи, которые имеют власть над тобой. То есть ты попадаешь под влияние каким-то неправильным вещам, знай, что эти вещи будут влиять на тебя. Ces choses vont te dire qu'est-ce qu'il faut faire. Теперь эти вещи, за которыми ты зависишь, теперь они будут диктовать тебе, да, ты попадаешь под зависимость. Да, под Voilà. зависимость, да. Donc ça veut dire que c'est plus toi qui décides, mais ce sont ces choses qui te disent fais ça. Значит, это уже не ты определяешь, но вещи, которые на тебя влияют, именно они тебя будут диктовать, что тебе делать. Je vais prendre un exemple. Я возьму пример. Vous avez déjà vu des gens qui fument. Вы уже видели люди, которые курят? Quelle que soit la température dehors,
Nezavisima kakaya temperatura na ulica. Il va sortir fumer. On vidite, se нужно выйти, on vidite pas курить. Le chat, il ne va pas sortir. Даже собака не выйдет. Mais lui, il va sortir. Он выйдет. Parce que Почему? la chose lui dit va. Потому что вот именно эта вещь, то есть именно в данном случае именно курение будет его вынуждать. Выходи, тебе нужно, выходи. Quand tu aimes, Когда ты любишь, même s'il y a la pluie, даже если идет дождь, tu vas aller au rendez-vous. ты пойдешь навстречу. La pluie, ce n'est pas un problème. А дождь это ничего. Tu vas aller au Ты rendez-vous. пойдешь на эту встречу. Il y a le coronavirus, Есть ковид. tu vas aller au rendez-vous. Ты найдешь, как пойти, ты пойдешь на эту Pourquoi? встречу. Parce que tu aimes. Почему? Потому что ты любишь. Il y a la pluie, Есть дождь, tu vas aller à l'église. ты пойдешь в церковь. Pourquoi? Почему? Parce que tu aimes. Потому что ты любишь. Tu ne regardes pas la météo. Ты не сможешь, сегодня, Боже мой, что там погода? Le fait d'aller au culte ne dépend pas du fait qu'il fait chaud, il fait froid. Ты идешь на собрание не потому что холодно, не потому что жарко. Tu aimes. Ты любишь. La personne qui fume, qui sort quand il fait moins 40 degrés, Знаете, человек, который курильщик, который курит, когда на улице минус 40, est-ce que tu peux lui dire ne sors pas? можешь ли ты ему сказать, не выходи, курить? J'ai déjà vu, parfois tu pars dans la voiture, à côté des édifices, les gens qui fument là, quand il fait froid là, tu vois, il a froid, il fait ça, mais il fume quand même. Hein? Знаете, я еду в машине, я возле какие-то там здания, там на улице очень холодно. Видно, что на самом деле холодно. И он стоит, он курит, но он курит, и настолько холодно, он как-то пробежки делает, но он курит все равно. Parce que la cigarette lui dit que j'ai besoin. Потому что сигарет говорит ему, мне нужно, ты должен, никотин нужно. Amen. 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 Si tu reçois quelque chose, dis Amen. И ты что для себя получаешь, скажи Amen. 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 Avec le temps. Donc, ce qui vient te dire qu'on a parlé de la composante qui est la dévotion qu'on doit permettre à Dieu. C'est cette partie qui nous permet de donner tout à Dieu. Мы уже поговорили на эту часть, который есть посвящение. Роль его что? Чтобы мы могли всем себя отдаться Богу. Amen. Amen. La troisième composante, И третья составляющая c'est la croyance. – это наше верование. C'est ce que nous croyons. Это то, во что мы верим. Qu'est-ce qui est vrai sans discuter. То, что является постулатами. То есть оно так есть, и мы не можем спорить. C'est le centre de notre foi. Это центр нашей веры. Ça se trouve dans le cœur. Это находится в нашем сердце. On prend la décision de notre cœur. Мы принимаем решение своего сердца. De croire ou de ne pas croire. Верит или не верит. Et Dieu te dit de garder cette composante. И Бог говорит тебе, охраняй это составляющее. Plus que toute autre chose. Больше, чем что-либо. Parce que si toi et moi, on ne le garde pas, Потому что если ты и я, мы не охраняем его, des mauvaises croyances vont tomber à l'intérieur. знаете, таких плохие верования придут в твое Vous сердце. savez, je ne sais pas si vous avez déjà parlé avec des gens, quand on a donné notre vie au Seigneur, on veut partager, on veut témoigner pour que les gens viennent au Seigneur, on veut évangéliser. Знаете, когда мы отдали свою жизнь Иисусу Христу, я думаю, что приходилось тебе или мне, нам с вами, говорить с кем-то, поделиться, поговорить о нашей вере. Parfois, tu parles avec quelqu'un, de lui, il sort une telle croyance, tu dis, mais tu as eu ça où? Иногда с кем-то ты говоришь о вере, о Боге, и он тебе такой выдает, ты говоришь, Боже мой, что за чушь, откуда ты взял это? C'est la composante du cœur qu'il faut garder, la croyance. Знаете, ты должен быть внимательным, чтобы охранять то состояние, которое у тебя в сердце есть, именно Avoir твою une веру. bonne croyance. Иметь хорошую систему верования, хорошую веру. C'est la composante là où, quand tu es dans la difficulté, tu comprends que malgré ta difficulté, Dieu demeure Dieu. Именно эта составляющая, то есть система верования, позволяет тебе, когда трудно, очень трудные моменты, чтобы ты понимал, что все равно Бог остается Богом. C'est la partie qui te dit, même si Dieu n'a pas répondu à ta prière, à la chose que tu as tellement demandé, tu continues à lui faire confiance. Именно твоя вера позволяет тебе, даже если ты еще не получил то, что ты просил у Бога, или то, что Бог тебе обещал, но ты продолжаешь доверять Ему. C'est la partie là où tu sais, je sais que Dieu existe. Именно она позволяет тебе говорить, я знаю, что Amen. Amen. Même s'il n'a pas répondu,
Il ne t'a pas donné ce que tu as demandé. Et cette croyance te dit, Dieu a quelque chose de meilleur pour toi. Que Dieu n'a pas encore fini avec toi. Que les bontés de l'Éternel se renouvellent chaque matin. Que peu importe cette situation, Dieu est toujours bon pour moi. Dis Amen. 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 Le livre de Romains dit dans le chapitre 10, le verset 9, si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Если устами своими будешь исповедовать Иисуса Христа Господом и сердцем своим веровать, что Бог воскресил его из мертвых, ты спасешься. Mais pour le croire dans ton cœur, но чтобы верить в своем сердце, il faut garder ton cœur. Ты должен охранять свое сердце. Pour que cette composante de la croyance soit toujours protégée et sécurisée. Чтобы та часть, где есть твоя вера, она всегда была охраняема, чтобы там было безопасно. Amen. Amen. Et pour aujourd'hui, je vais prendre la dernière composante. И по поводу сегодняшней проповеди я возьму последнюю составляющую или характеристику, qui sont les intentions, то, что является именно наши мотивы, les décisions, наши решения, les prédispositions, то, к чему мы стремимся, la décision intérieure. Именно внутреннее решение. Alors, dans le livre de Daniel, le chapitre 1 et le verset 8, в книге Даниила, первую главу, стих 8, nous voyons que Daniel résolut. Написано, что Даниил положил. Cette résolution se prend dans le cœur. На русском языке написано Даниил положил, но на французском языке написано, что Даниил твердо решил. Et cela se passe dans le cœur. И Даниил твердо решил в своем сердце. Et quand tu prends la décision, c'est de ton cœur que tu prends la décision. Значит, решение Даниила было принято в своем сердце. Поэтому и ты, когда принимаешь решение, ты принимаешь решение в своем сердце. Et quand tu prends cette décision dans cette composante du cœur, и когда ты принимаешь решение в этой части, составляющей твоего сердца, ça te permet d'aller de l'avant. Это позволяет тебе идти дальше. Et Dieu te dit, и Бог говорит тебе, il me dit également, и Он говорит мне также, de garder le cœur чтобы охранять сердце, pour que cette composante ne soit pas touchée. Чтобы эта составляющая не была тронута. Parce que si cette composante a été touchée, потому что если кто-то именно коснулся его, toi et moi, nous ne pourrons pas prendre de bonnes décisions. Значит, мы с тобой не сможем принимать правильные решения. Amen. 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 C'est un point très important. Это очень важный пункт. Tu peux prendre la décision de continuer ou bien ne pas continuer. Ты можешь принять решение, продолжать или не продолжать. Nous allons lire l'histoire dans Matthieu 16, le verset 23. Мы будем читать историю в книгу Матфея, 16 глава, стих 23. Стих 23. Матфея 16, 23. Matthieu 16, le chapitre 16, le verset 23. Матфея 16, 23. La Bible dit ceci. Библия говорит. Mais Jésus se retourna et dit à Pierre, arrière de moi, Satan. Иисус же, обратившись, сказал Петру, отойди от меня, сатана. Regardez. Только посмотрите. Pierre Петр était un des disciples de Jésus. Один из учеников Иисуса Христа. Pierre, c'est cette pierre sur laquelle le Seigneur devait bâtir son église. Это тот камень, на котором Господь должен был построить свою церковь. Pierre était celui qui était proche de Jésus. Петр это был один из тех, который был ближе к Христу. Si vous avez bien lu la Bible, если вы внимательно прочитали Библию, vous allez remarquer que Pierre est un peu spécial. Вы заметите, что Петр, он несколько такой,
On asobeni. Il est comme toi et moi là. On y a bouché. Il est comme toi et moi. On kak ti kakia. Il monte, il descend, il monte, il descend. Zeti uniuka kak américain c'est gorka. Soit il te dit que Seigneur, moi là, avec toi j'irai partout. On se cache de gasport. Stabo ya pas eu VSD. Après il dit moi là, je le connais, je l'ai jamais vu moi. Toi tu sais ce que ya evo nizna. Il dit moi là, jamais. Ya evo nizna. Tu t'es trompé. T'es à chiffre. Alors regarde ici. C'est pas smart. Jésus dit à Pierre. Jesus gavet Petro. Il dit, la Bible dit, hein, mais Jésus se retournant dit à Pierre, arrière de moi, Satan. Bible gavet Jesus. Aparatif shisto c'est pas vers nous ça se casar Petro. Ataidi atminia Satan. Satana. Si c'était nous autres là, Yesu betabula ya tu dis, ah, Jésus. Où est-ce que Jesus. Moi je suis maintenant Satan. Tu perds ya Satana, ya. Pierre aurait pu le dire, ah, Jésus, tout le temps que j'ai passé avec toi, maintenant tu me dis Satan. Piotr mo gavet Jesus. Sio vremia kato stabo shol, ya chose taboy. Ya bul normalim. Tu perds ya Satana. Le problème avec nous est que Problème snami v tom, nous les chrétiens modernes, что мы современные христиане, nous ne permettons pas que nous fassions une remarque. мы не позволяем, чтобы нам делали замечания. Nous ne permettons pas qu'on nous corrige. Мы не позволяем, чтобы исправляли нас. Nous ne permettons pas qu'on nous oriente. Мы не позволяем, чтобы нас направляли. Combien de fois nous venons voir l'homme de Dieu ou bien nous venons voir notre mari, notre femme, nous posons une question, mais j'ai déjà une réponse. Сколько раз мы приходим иногда к человеку Божьему, или к служителю, или же к жене, к мужу, с вопросами, на которые у нас уже есть ответ. En réalité, je viens juste pour dire, bon, écoute, s'il dit ça, c'est ma réponse, ça veut dire que c'est bon. Mais si ce n'est pas ça, il est qui? Moi, je ne vais pas m'occuper de lui, je vais continuer. На самом деле, когда мы подходим или к пастору, к служителю, или к мужу, к жене, на самом деле у нас уже есть ответ. Мы просто приходим, чтобы удостовериться. Ответ, который у меня есть. Если он скажет тот же самый ответ, тогда будет хорошо. Если он скажет что-то другое, в конце концов, кто он такой? Ça, c'est un grand problème. Это большая проблема. Parce que quand tu viens demander conseil, Потому что когда ты приходишь просить совет, quand tu viens demander l'orientation, когда ты приходишь попросить, как бы, чтобы тебя направили, ça veut dire que tu ne vois pas les choses comme cela se doit. значит, ты не так понимаешь, ты не так видишь вещи. Certainement, tu as un doute quelque part. Вероятнее всего, ты в чем-то сомневаешься, Et ты tu не as уверен. besoin d'une orientation. И ты нуждаешься в направлении. Tu as besoin d'un conseil. Ты нуждаешься в совете. Mais le conseil ne veut pas dire que ça va aller dans le sens que toi tu veux ou bien moi je veux. Но совет не всегда идет по тому направлению, которое ты хочешь, или по сердцу, как ты хочешь. Maintenant, dans nos temps, si le pasteur te dit ne va pas dans cet emploi, tu vas t'énerver que le pasteur est contre toi. Знаете, теперь в наше время, если, допустим, пастор тебе скажет, не иди на эту работу, ты на него будешь обижаться. Je prends un exemple. Я возьму пример. Tu prends un bon emploi, on te dit que tu travailles tous les dimanches. Тебе даешь хорошую работу. На этой работе тебе говорят, что ты будешь работать каждое воскресенье. Et tu ne sais pas est-ce que je dois prendre ou je ne dois pas prendre. И ты как-то не очень уверен, браться мне за это или не браться. Quelque part, tu es attiré par l'argent qu'on va Ну, donner, с одной стороны, ты понимаешь, что там хорошие деньги. mais tu viens quand même voir le pasteur. Ты, конечно, ты также говоришь, ну, на всякий случай я пойду к пастору. Alors, tu poses la question au pasteur. Ты спрашиваешь у пастора. Le pasteur, selon ce que le Seigneur le met à cœur, peut te dire cet emploi n'est pas bon pour toi. И пастор, исходя из того, что Бог может положить в его сердце, он может тебе говорить, эта работа, наверное, нехорошо для тебя. Qu'est-ce que tu vas dire? Что ты скажешь? Est-ce que tu vas écouter ce que le pasteur t'a dit? Будешь ли ты слушать то, что тебе посоветовали? Et puis tu vas dire, mais lui là, c'est qui? Или ты скажешь, ну, в конце концов, он себя еще возобновили себя. J'ai tellement attendu ce travail. Я столько ждал эту работу. Nous, on a grandi avec un pasteur Мы росли с одним пастором, qui était tellement, comment dirais-je, comme ça, он настолько был прямым. et que si jamais И если вдруг tu es un frère à l'église, ты брат в церкви, tu es un serviteur, ты служитель, tu es son fils spirituel, ты его духовный сын, tu commences à sentir quelque chose envers une sœur,
И ты что-то чувствуешь по отношению к какой-то сестре, церкви или какой-то Je ne сестре. dis pas les copinages, je ne dis pas ça là. Я не говорю о том, чтобы там встречаться, там как бы не по-библейски. Ты просто какие-то, ну, ты просто какие-то есть чувства какой-то сестре. Вот, Je там dis не les спишь, не sentiments ходишь и так que далее. tu veux développer une relation en vue de te marier avec cette sœur ou bien avec ce frère. Я говорю о чувствах, которых ты хочешь просто развивать, чтобы возможно прийти к тому, чтобы создать семью с этим человеком. Et que toi, tu as prié et tu penses que c'est la bonne personne. И ты молился, и ты думаешь, что это именно правильный человек. Tu viens le voir, Ты приходишь к нему за совет. il va prier, Он помолится. il va te dire non, c'est pas la bonne personne pour toi. Он мог тебе сказать, нет, это неправильный человек для тебя. La question que je vais te poser, И я тебе спрашиваю, est-ce que tu vas accepter ce qu'il t'a dit ou bien tu vas dire ok, merci, tu sors, mais tu fais quand même ce que tu as résolu. вот, то, что я тебе задаю вопрос, как? Ты примешь его совет, потому что ты к нему пришел за советом, он тебе даст совет. Ты примешь его совет, или ты скажешь, да, ладно, я все равно поступлю, так я хочу. C'est la même chose les parents et les enfants. То же самое родители и дети. Parfois, les enfants viennent nous voir pour une consultation, pour un conseil, pour acheter quelque chose, ou bien faire quelque chose, ou bien travailler dans cet emploi, ou bien aller dans cette direction. Иногда дети приходят к нам, чтобы спрашивают, чтобы работать, ну, где-то по какую-то работу, учебу или какие-то решения. Toi, le père, Ты, как отец, ayant déjà une certaine expérience, имея какой-то опыт уже жизни, ou bien le Seigneur t'a parlé, или же Бог проговорил к тебе, t'a donné une lumière, Бог как бы просветил тебя, tu dis mon fils, ты говоришь, сын мой, tu dis ma fille, дочь моя, je pense que ce n'est pas la bonne direction pour toi. я думаю, что это неправильное направление для Je тебя. pense que maintenant, tu ne dois pas acheter cette chose-là. Я думаю, что сейчас тебе не нужно такую покупку делать. Je pense que tu ne dois pas aller dans cette relation. Я думаю, что тебе, ну, такая дружба, такие связи, ну, Tu ne нежелательны. dois pas continuer avec cette personne. Ты не должен продолжать с этим человеком. Oui, ça, tu vas pleurer, Да, ты будешь плакать, parce que c'est le domaine du cœur. потому что это сердце, Parce que tu as aimé. потому что ты полюбил ее. La question que je te pose, Вопрос, который я тебе задаю. est-ce que tu vas accepter ce qu'il t'a dit? Согласись, примешь ли ты тот совет, который тебе дали? C'est cette partie du cœur qu'on appelle les intentions que nous devons garder. Именно эта часть нашего сердца, которую мы называем Помышление или... наши помышления, да, наши помышления. Amen. Аминь. Voilà pourquoi la Bible nous dit Вот de почему Библия toutes говорит, les richesses, de toutes les choses, garde ton cœur. вот почему Библия говорит, из всего хранимого храни сердце свое. Je pense qu'aujourd'hui, nous allons nous arrêter là. Я думаю, что сегодня мы здесь остановимся, Et quand Dieu nous le permettra, и когда Бог позволит нам, nous allons continuer ce thème мы продолжим эту тему. et pour aller voir quels sont les chemins, par quel chemin on peut accéder à notre cœur comme quelqu'un qui veut voler dans une banque, comment il fait. Мы посмотрим, каким образом иногда враг желает нас приступить к нашему сердцу, как точно так же, как и вор поступает, когда он хочет что-то сделать. Et dans tout cela, dans la protection, dans la sécurité, dans le fait qu'il faut garder notre cœur, le Seigneur Jésus dit, c'est à toi que je donne cette responsabilité. И во всем этом, для того, чтобы охранять, сохранить наше сердце, Бог дает тебе и мне эту ответственность. La parole que nous avons reçue aujourd'hui, Слово, которое мы приняли сегодня, nous allons la sceller. мы будем это слово просто запечатывать. Nous allons participer à la table du Seigneur. Мы будем участвовать в вечере Господней. Le Seigneur a dit, Господь сказал, faites cela en mémoire de moi. делайте это в мое воспоминание. Pourquoi nous devons le faire? Почему мы должны это делать? Pour lui dire que Seigneur, nous t'appartenons. Это для того, чтобы сказать ему, Господь, мы тебе принадлежим. Seigneur, nous avons encore besoin de toi. Господь, мы нуждаемся в тебе. Seigneur, nous sommes avec toi. Господь, мы с тобою. Nous te remercions pour ta parole. Мы благодарим тебя за твое слово. Nous te remercions pour ce que tu as fait pour nous sur la croix. Мы благодарим тебя за то, что ты совершил ради нас на C'est кресте. à cause de ce que tu as fait sur la croix qu'aujourd'hui, j'ai la responsabilité et le pouvoir de garder mon cœur. Из-за того, что ты совершил на кресте, сегодня у меня есть ответственность охранять свое сердце. J'ai la possibilité de dire non à des choses qui rentrent dans mon cœur. Je peux dire, toi, tu ne rentres pas, toi, tu rentres. У меня есть возможность сказать,
vieshi katuri pitai tsavaiti mayo sesa ska ti vai Dios atini meshme ti dostup tini bosh imet dostup En réalité, je suis devenu le fils de Dieu. J'ai un enfant de Dieu et j'ai maintenant le pouvoir sur ces choses. Na sama mjele ya ti Pierre stal dzieciom Bożym i u mnie jest vlast nad всеми этими вещами. Parce que Jésus a dit, tout Потому что est Иисус accompli. сказал, все совершилось. Tout est accompli. Все совершилось. Vous qui êtes à la maison, Вы, которые дома, c'est le temps de la table du Seigneur. это время вечеря Господня. Nous allons préparer nos cœurs. Мы приготовим свои сердца. Nous allons également préparer le jus de raisin qui symbolise le sang de notre Seigneur Мы Jésus-Christ. также приготовим виноградный сок, который есть прообраз крови Христа. Nous allons également préparer le pain qui symbolise le corps de notre Seigneur Мы Jésus-Christ. также приготовим хлеб, который есть прообраз тела Христа. Et nous allons ensemble communier, И мы будем вместе принимать вечерю. dire que nous sommes un seul corps Чтобы говорить, что мы одно тело, en tant que les enfants de Dieu. как дети Божьи. Et en cela, nous allons encore vivifier nos corps, nos vies. И этим самым мы опять оживим свои тела, свою жизнь. Et vous savez, quand nous participons à la table du Seigneur, Вы знаете, когда мы участвуем в вечере Господне, non seulement nous nous rappelons de notre Seigneur, мы не только вспоминаем о нашем Господе, mais nous prenons le bénéfice de tout ce qui a été fait sur la croix. но мы также получаем все, что было совершено на кресте. Si jamais il y a une partie de ton cœur qui a été touchée, que tu n'as pas pu garder, que tu as permis à Dieu d'avoir accès, tu as la possibilité de renoncer, tu as la possibilité de demander pardon maintenant. Если, возможно, ты допустил в твое сердце какие-то вещи, которые теперь имеют доступ, которые теперь влияют негативно на твое сердце, или же ты дал им доступ, или же ты под влияние, послушай, у тебя есть возможность попросить прощения у Бога за это. J'aimerais que nous prenions quelques instants pour prier. И я хочу, мы взяли какое-то время просто молиться, просто молись. Seigneur Jésus, nous te remercions. Господь, мы благодарим Тебя. Nous te remercions pour ta parole. Мы благодарим Тебя за Твое Слово. Nous te remercions parce que tu as été fidèle. Мы благодарим, потому что Ты верный. Tu nous as nourris de ta parole. Ты кормил нас Словом Своим. Tu nous as montré aujourd'hui comment notre cœur était important et valeureux. Ты показал нам, насколько наше сердце важно и ценно. Tu nous as montré comment nous puissions avoir le pouvoir là, de sécuriser ce cœur, de garder et de protéger notre cœur. Ты говорил нам, что нам нужно иметь эту ответственность, охранять, обезопасить наше сердце. Plus que toute chose, Больше, чем что-либо. si les richesses, les pierres précieuses qui sont dans une banque sont bien protégées, à plus forte raison, notre cœur. Если богатство мира, драгоценные камни, ценные бумаги, которые в банке, они охраняются, то тем более наше сердце. Papa, je prie pour tout un chacun. Отец, я молюсь за каждого. Je prie pour moi également. Я молюсь за себя. Donne-nous vraiment la révélation de cette parole. Дай нам откровение о Твоем Слове. Donne-nous la révélation par rapport au cœur. Дай нам откровение относительно Слова сегодняшнее о сердце. Donne-nous la révélation de comprendre l'importance de garder notre cœur. Дай нам откровение, чтобы мы могли понимать важность нашего сердца. Parce que de notre cœur Потому что из нашего сердца sortent les sources de vie. исходят источники жизни. Papa, maintenant que nous allons participer à ta table, Папочка, сейчас, когда мы будем принимать участие в вечере, nous allons prendre le bénéfice de tout ce que tu as accompli sur la croix. мы будем также получать то, ради чего ты Tu as страдал на déclaré кресте. dans ta parole, Ты говорил в своем слове, tout est accompli. все совершилось. Par tes mercissures, Seigneur, Ранами Твоими, Господь, nous avons été guéris. мы Ce исцелились. qui revient à dire que Это означает, aujourd'hui même, что сегодня mon frère, ma soeur qui peut participer à la table du Seigneur, мой брат или же моя сестра, которые будут принимать участие в вечере, peu importe la maladie, независимо от болезни, peu importe le degré de la maladie, независимо от уровня заболевания, peu importe la destruction dans son cœur, независимо от того, насколько эта болезнь уже повредила его тело, peu importe le niveau,
Nizavisima at uravni. Peu importe le nom de la maladie, Nizavisima at imini etava zabalevanie. cette maladie doit fléchir devant le nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Eta balez dorjne priklanitsa pered iminim našega Gospoda Isusa Et nous Hrista. déclarons la guérison divine. I mi pravazglašajem божественное исцеление. La guérison divine. Божественное исцеление. La guérison divine. Божественное Si tu исцеление. as des problèmes avec les nerfs au niveau de ton pied, Если у тебя есть проблема с суставом на ноге, tu as un problème avec ton pied droit, у тебя есть проблема с твоей правой ногой, à l'arrière de ton genou, на изнанку своего колена, maintenant le Seigneur te touche. Бог касается тебя. Si tu as un problème au bas-ventre, maintenant où je te parle, Если у тебя проблема в желудок, à l'instant même, ça part прямо сейчас она уходит dans le nom puissant de Jésus. во имя Иисуса Христа. Mets la main sur cet enfant qui est en train de tousser maintenant là. Прямо сейчас, если рядом с тобой ребенок, который кашляет, La возложи coupe pas au руки на nom этого de ребенка, Jésus-Christ. и пусть кашель уходит во имя Иисуса Христа. Maintenant même dans le nom puissant de Прямо Jésus. сейчас, в могущественном имени Иисуса Христа. Si tu as une fatigue que tu ne comprends pas l'origine, maintenant même, elle Если te у тебя есть quitte. какая-то усталость, которую ты не поймешь откуда, пусть она покидает тебя. Oh, les maux de tête, ta tête te fait Головные tellement mal. боли, голова очень сильно болит. Maintenant même dans le nom puissant de Jésus, Прямо сейчас во имя Иисуса. je neutralise cette maladie, ces maux de tête. Я просто нейтрализирую эту болезнь, эти головные боли. Je déclare la guérison. Я снимаю их, и я говорю здоровье. Si tu as des problèmes, des picotements au niveau de la plante de tes pieds, le pied droit, Если у тебя на правой ноге ты чувствуешь, как колит тебя, вот правой ноге, maintenant под ногой il колит. quitte. Il Прямо quitte. сейчас она уходит. Je vois que ces picotements sont reliés au diabète. Я вижу, что эти, как бы правая нога внизу колит тебя, это связано с диабетом. Et que le diabète te laisse également. И пусть диабет тоже покидает тебя. Dans le nom puissant de Jésus. Во имя Иисуса Христа. Je vois la famille, monsieur et madame, pendant que nous allons participer à la table du Seigneur. Tout ce que vous apportez de l'incompréhension va partir dans le nom puissant de Jésus. Я вижу семью, Alléluia. муж и жена. И все, что все ссоры, которые между вами, то, что приносит вам недопонимание, оно уходит во имя Иисуса Христа. Alléluia. Аллилуйя. Toi qui es inquiet pour ton futur, Ты, который беспокоишься за твое будущее, le Seigneur va te révéler Господь откроет тебя ce que tu vas faire. то, что ты будешь Sois делать. juste prêt et ouvert. Будь просто готов и открыт. Alléluia, Papa, nous te remercions. Аллилуйя, Отец, мы благодарим. Alléluia. Аллилуйя. Nous allons passer à la table du Seigneur. Мы сейчас перейдем к преломлению. Et quand nous lisons la parole de Dieu, Когда мы читаем Слово Божие, la parole de Dieu nous dit, Библия говорит нам, dans 1 Corinthiens 11, 24 et 25, первое послание к Коринфянам, 1 Коринфянам, 11 глава, ce soir-là, Первое Коринфянам, 11 глава, стих, le verset 24, а стих 24. la Bible déclare, Библия говорит, après avoir rendu grâce, после того, и возблагодарив, remplit le pain, преломил хлеб il dit, и сказал, ceci est mon corps, примите, едите, это есть тело мое, c'est mon corps qui est rompu pour vous, за вас ломи мое. fait en mémoire de moi. Это творите в мое воспоминание. Ceci est le corps de notre Seigneur Jésus-Christ Это тело нашего Господа Иисуса qui a Христа, été rompu pour toi et pour moi, которое было ломимо за тебя и за меня. pour qu'en le prenant, Чтобы, принимая его, que la vie de notre Seigneur Jésus-Christ чтобы жизнь нашего Господа Иисуса Христа soit en nous. была на нас. Et je vous invite à prendre le corps de notre Seigneur Jésus-Christ И я вас приглашу принять тело нашего Господа Иисуса Христа. De même, après avoir soupé, il prit la coupe Также и чашу после вечери. et dit ceci. И сказал, Cette coupe est la nouvelle alliance en mon sang.
Siachasha jest Nowy Zawiet w mojej krwi. Faites ceci en mémoire de moi, Это творите, когда будете пить мое воспоминание. toutefois que vous en buvez. Je vais recommander à chacun d'entre nous Я дам каждому из вас de prendre le jus de raisin qui symbolise le sang de notre Seigneur Jésus-Christ. Я дам каждому из вас сок, который есть прообраз крови Иисуса Христа. Vous allez les tenir et puis on va prier avant de les prendre. Вы возьмете, мы помолимся, прежде чем принять. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Prenez le pain qui symbolise le corps de notre Seigneur Jésus-Christ, Возьмите хлеб, который есть тело нашего Господа Иисуса Христа, qui a été rompu pour nous. который был ломимый за нас. En prenant ce corps, Когда вы берете этот хлеб, tout ce que l'ennemi a placé, a mis dans ton corps, все, что врагу удался положить или же вложить в ваше тело, sera détruit. оно будет уничтожено. Toute maladie, Всякая болезнь, peu importe l'origine, какая бы ни была причина, nous le faisons en mémoire de notre Seigneur Jésus-Christ et nous prenons le bénéfice de tout ce qui a été fait, accordé, tout ce qu'il a fait sur la croix. мы принимаем то, что Иисус совершил на кресте. Père, nous te remercions pour ton corps. Отец, мы благодарим Тебя за Твое Ton тело, corps qui a été rompu pour nous, которое было ломимое за нас, pour qu'en l'apprenant, чтобы, принимая его, nous puissions avoir la vie, мы могли иметь que жизнь, nous puissions avoir la santé divine, могли иметь божественное que здоровье. toute infirmité, Пусть всякая que немощь, toute maladie всякая болезнь quitte notre corps. уходит, покидает наше тело. Nous le prenons Мы avec принимаем grâce с благодарением, et nous te disons merci. и мы говорим спасибо. Nous prenons le corps de notre Seigneur Мы Jésus-Christ. принимаем тело нашего Господа. Amen. Аминь. Nous allons prendre également Мы также возьмем чашу с виноградным соком. il a dit, faites ceci en mémoire de moi. Он сказал, делайте это, творите это в мое En воспоминание. prenant cela, nous renouvelons notre alliance avec notre Seigneur Jésus-Christ. Когда мы вкушаем, мы обновляем наш завет с Господом. En prenant de son sang, Когда мы пьем от Его крови, nous recevons également sa vie. мы также принимаем Его жизнь. Que sa vie soit en nous. Пусть Его жизнь будет в нас. Que là où il n'y avait plus la vie dans ton corps, Пусть там, где уже не была жизнь в твоем теле, dans ton organisme, в твоем организме, dans ton cœur, в твоем сердце, dans tout ce qui t'appartient, во всем, что принадлежит тебе, que la vie revienne. пусть жизнь Je возвращается. déclare que la vie revienne. Я провозглашаю, чтобы жизнь Je вернулась. déclare que la vie revienne. Чтобы жизнь вернулась. Et que ce que le Seigneur n'a pas mis en toi, Чтобы все, что Отец не насадил в тебе, ce que l'ennemi a sémé en toi, то, что враг насадил в тебе, je le déracine. я выкорчиваю это. Et que le sang de notre Seigneur Jésus-Christ, Пусть кровь Иисуса Христа, qui va parcourir maintenant ton intestin, qui va parcourir ton corps, который проходит по всему телу твоему, pour se nettoyer tout пусть ce эта que кровь l'ennemi a sémé. очищает, освобождает от всего, что враг мог насадить. Dans le nom puissant de Jésus, В могущественном имени Иисуса nous le prenons avec action de grâce. мы принимаем с благодарением. Prenons le sang de notre Seigneur Jésus. Примем кровь Иисуса Христа. Père, nous te disons merci. Отец, мы говорим спасибо. Nous te disons merci parce que nous recevons ta vie au travers de ces saints. Мы говорим спасибо, потому что мы принимаем жизнь через эти святыни. Et nous déclarons que la vie divine coule dans chacun d'entre nous. И мы говорим, что божественная жизнь, божественное здоровье в нас. Et nous te remercions pour toutes les guérisons que nous avons reçues. И мы благодарим за все исцеления, которые мы получили. Toutes les portes qui ont été ouvertes, За déversées. все двери, которые просто ты
Bog atkri de la nas. Nous te remercions pour les bénéfices que tu as accomplis sur la croix qui viennent maintenant dans nos vies. Mui blagadarim za все то, что ты совершил на кресте, который теперь в нас проявляется. Nous le faisons en ta mémoire. Мы это делаем в воспоминании о тебе. Dans le nom puissant de Jésus, Во имя Иисуса Христа nous disons мы Amen. говорим Амен. Alléluia. Аллилуйя. Père, nous voulons te dire également merci Отец, мы благодарим тебя, parce que tu as été avec nous aujourd'hui. потому что ты был с нами сегодня. Tu nous as également nourris spirituellement par Ты ta также parole. нас кормил Словом Своим. Et nous te demandons, Papa, que cette parole que nous avons reçue aujourd'hui, Мы просим, Папа, чтобы Слово, которое мы приняли сегодня, que cette parole nous apporte plus de fruits de bénédiction. чтобы это Слово принесло нам больше благословения и больше плодов. Que ça ne soit pas juste une parole pour nous faire du bien quelques instants, quelques minutes, quelques heures, quelques jours, Чтобы это не было просто Слово, которое нас тут немножко сделает хорошо на сегодня, на завтра, на послезавтра. mais que ça soit une parole qui va nous révolutionner, Чтобы это Слово, которое поможет нам просто прорваться, позволит нам прорваться. qui va nous amener à un autre niveau. Который сделает так, чтобы мы поднялись на другой уровень. Le niveau à comprendre que notre cœur est très important Уровень, чтобы понимать, что наше сердце очень важно, et que nous devons augmenter le niveau de la garde, что мы должны поднять уровень защиты, la sécurité, la безопасности, protection защищаемости, que nous avons accordée jusqu'à présent. что мы давали до сих пор. Et Papa, je te prie pour tout un chacun И, Отец, я молюсь за каждого, qui a reçu cette parole. который принял это слово, C'est tout un chacun за каждого, qui s'est exposé à cette parole, который предоставил себя qui a перед permis этим que cette словом, parole rentre dans ses который oreilles позволил, чтобы это слово вошло в его et que cette parole ne сердце, reparte pas à toi comme elle a été envoyée, чтобы это сердце, это слово не вернулось к себе тщетным, qu'elle produise les effets pour lesquels tu l'as envoyé, Papa. чтобы она произвела то, ради чего ты послал его. Et moi, je te dis merci, Papa, И я говорю тебе спасибо, parce que tu Отец, m'as permis, потому что ты позволил мне avec humilité, со смирением de partager cette parole. поделиться этим Je te словом. remercie parce que, Papa, tu m'as également béni en préparant cette parole. Я благодарю тебя, Отец, потому что ты также меня благословил во время подготовки. Avant toute personne, tu as parlé dans ma vie. Прежде чем это услышал, ты уже проговорил в мою жизнь. Oh, tu m'as révélé, Papa. Ты открыл мне, Отец. Oui, Papa, nous n'avons pas toujours compris la valeur de notre cœur. Мы не всегда понимали ценность нашего сердца. Maintenant, nous comprenons pourquoi nous devons garder notre cœur. Теперь мы понимаем, почему мы должны его охранять. Nous voyons quelle est sa valeur Мы réelle. понимаем его ценность. Merci, Papa, pour cette Спасибо, parole. Отец, за это Dans le слово. nom puissant de Jésus, В могущественном имени Иисуса. nous disons Amen. Мы говорим Амин. Que le Seigneur nous Пусть bénisse. Бог вас благословит. Amen. Амин. Аллилуйя. Аллилуйя. Спасибо, Шалиман, за слово. Merci. Я хочу поделиться маленьким свидетельством, Je vais partager un petit témoignage avec vous. так как Господь действовал в том году в моей жизни. Comment le Seigneur a vraiment impacté ma vie l'année passée. В том году я поехал в Калифорнию, чтобы учиться в библейском колледже. L'année passée, j'avais voyagé en Californie pour aller étudier dans une école biblique. И логически это был самый не лучший путь для меня. Logiquement, ce n'était pas le bon chemin pour moi. Но я получил слово от Бога и решил действовать по вере. Et j'avais reçu une parole de Dieu et j'ai décidé d'agir par la foi. И в том же году был карантин, когда я не мог работать и копить деньги для оплаты этого колледжа. Et même année, c'était l'année quand il y avait la quarantaine, et je n'avais pas d'argent, je n'ai pas pu économiser de l'argent pour le voyage. Но я выбрал взять это решение и пойти за Богом. Mais j'ai décidé de prendre cette résolution de suivre Dieu. Мне нравится, на английском говорят, when God gives vision, He gives provision. Мне нравится, когда на английском говорят, что когда Бог дает видение, он дает также обеспечение. Да, и я просто решил сделать шаг веры. Et j'ai décidé de faire un pas de foi. И договорился с Богом, что каждый раз, когда мне будут благословлять или я буду работать, я буду отдавать Ему 10% часть все равно. Et j'ai pris une résolution et comme une entente avec Dieu. Chaque fois qu'on va me bénir, ou bien si je vais avoir la possibilité de travailler, avoir de l'argent, je vais donner ma dîme. Этим показываю, что Господь, эти деньги от Тебя, и я здесь благодаря Тебе. Так что мы подписали контракт. Вот твоя доля. Et de cette manière, je montrais, Seigneur, tout ce que j'ai, c'est toi qui me donnes. Donc, c'est comme un contrat qu'on a signé. Toi, tu t'occupes de moi, c'est l'argent que j'ai. Une partie, c'est pour toi. Да, и моими мозгами это как, вау, 10% отдаю. Я за эти 10% могу купить еду или новые вещи, которых у меня не было. Et par rapport à moi, quand je réfléchissais à ça, je dis, oh, 10% la dîme, c'est beaucoup. Avec 10%, mais je peux acheter des choses qui me conviennent, je peux acheter la nourriture.
но Бог дал откровение божественного, как именно финансов. Mais Dieu m'a donné une révélation concernant l'approvisionnement spirituel de la part de Dieu, divine. Да, и мы также видим в 26 главе в Матфея историю о Марии. Et oui, on regarde également dans le livre de Matthieu au chapitre 26. Где она взяла этот сосуд и разбила его у ногах Иисуса, тем самым помазав его маслом. Quand elle a pris le contenant avec l'huile, elle a cassé ça et elle a pris l'huile, elle a oint les cheveux de Jésus. Да, и люди, которые видели это, они смотрят, они думали мозгами, человеческим взглядом, как она это делает? Мы бы могли это инвестировать или отдать деньги этим, отдать деньги другие, отдать в другое. Но Мария, она получила откровение и отдала то, что у нее было, отдала Иисусу. Mais nous, les gens qui regardaient ça avec un œil humain, ils ne pouvaient pas comprendre pourquoi ça c'est du gaspillage. On aurait pu acheter quelque chose, on aurait pu aider des gens. Mais Marie, elle avait pris la bonne résolution. Elle avait pris de donner ça, de décerner ça à Dieu. И что делает это масло? Это не масло оливковое, которое мы жарим. Нет, это масло для тела, которое впитывается и запах появляется. Vous savez, l'huile qu'elle avait utilisée, c'est un parfum dans le fond. C'est un parfum. Donc, l'odeur rentre dans le cœur et dans le corps plutôt. Et après, on étend une bonne odeur. Да. И это, если почитать, это было перед его распятием. Так что, когда Иисус проходил через все эти испытания, он пах этим маслом. Si on peut bien comprendre, c'est toujours avant la crucifixion. Ça veut dire que tout le temps que Jésus passait pour aller à la crucifixion, de lui dégageait cet odorat de ce parfum-là. Даже когда он был на кресте, в самый худший его момент вообще, он мог все равно вот чувствовать этот запах. Même quand il était sur la croix, au moment le plus cruciaux de sa vie, mais il y avait toujours l'odorat de ce parfum. Да, так что Мария, она инвестировала свои финансы, свою годовую зарплату в тело Христа. Ça veut dire que Maria, elle a investi ses finances, elle a investi son salaire mensuel dans le corps de Jésus-Christ. Да, и она не думала своими мозгами, но она приняла слово и сделала это. Elle n'a pas beaucoup réfléchi, elle a pris une résolution et elle a agi. И также в том году, когда я отключил свои мозги и ходил по вере, Господь, Он просто благословлял мой год. De la même manière, l'année passée, quand je n'ai pas fait attention à ce que me disait mon intelligence humaine, mais j'ai dit non, j'ai la parole de Dieu, j'ai agi par rapport à la parole. И Господь, Он через людей, через работу, полностью вся школа была оплачена. Le Seigneur a pourvu au travers des gens, au travers des travaux que je faisais, tout était payé. Все мои заботы человеческие, которые я думал, как я это сделаю, Господь о них позаботился до мелочей. Tout ce que j'avais comme des problèmes, des situations, tout ce que j'allais avoir comme des prédictions, Dieu a tout, il a pourvu à tout. Я хочу, чтобы вы не подумали, что вот мы отдаем деньги, чтобы получить от Бога, потому что нет, Он смотрит на наше сердце. Прежде всего, Он смотрит на наше сердце. Je voudrais que vous sachiez une chose, qu'on donne à Dieu, c'est pas vous dire, oh Dieu, je te donne, donne-moi aussi. Non, non. En premier lieu, le Seigneur regarde avec quel cœur nous on donne. Так что сейчас, дорогие братья и сестры, призываю вас взять свои финансы. Voilà pourquoi, chers frères et sœurs, je vous invite à prendre ce que vous avez préparé. У нас есть два способа, чтобы передать эти финансы, посеять эти финансы через Interact. Nous avons deux possibilités comment on peut s'aimer dans le royaume de Dieu. Donc on peut faire par Interact, donc par les virements bancaires. Да, или можете отложить деньги, чтобы на следующей неделе, когда у нас будет служение, посеять его здесь. Vous pouvez également mettre de côté votre argent liquide dans une enveloppe, écrire la date, et quand nous allons nous réunir ici à partir de la semaine prochaine, le dimanche prochain, amenez ça ici. Так что просто я прошу, Господь, отдай это откровение о Твоем теле. Et je prie, Seigneur, qu'il puisse donner cette révélation à son corps, à toute l'Église. Что Ты глава, Господь, но мы тело. Que toi tu es la tête et nous sommes le corps. И мы выбираем сеть в Твое тело, чтобы Твое Евангелие, оно распространялось по всей земле. Et nous prenons la décision de s'aimer dans ton corps afin que l'évangile puisse être propagé. Потому что оно распространяется через тело.
parce que l'évangile est propagé au travers du corps. Спасибо, Господь, за то, что Ты заботишься о нас. Merci Seigneur que tu prends soin de nous, За то, что мы Твои дети. car nous sommes tes enfants. И мы сонаследники Иисусу Христу. Et nous sommes les co-héritiers de Jésus-Christ. Спасибо Тебе, Господь. Аминь. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Я благодарю вас, братья и сестры, за то, что вы были с нами сегодня. Je vous remercie frères et sœurs parce que vous avez été avec nous aujourd'hui. Я верю и хочу, чтобы вы верили, что это слово, оно изменит вашу жизнь. Je crois et je voudrais que vous puissiez croire avec moi que cette parole va changer nos vies. И у меня есть хорошие новости для вас. Et j'ai une bonne nouvelle pour vous. Во-первых, Иисус Господь. En premier lieu, Jésus est Seigneur. Во-вторых, Он на троне, и Он Et en deuxième царствует. lieu, il est sur son trône et il gouverne. И в-третьих, мы будем собираться в следующее воскресенье здесь, на здании церкви. Et en troisième lieu, à partir du dimanche prochain, on va se réunir ici en présentiel, tout le monde. Так что слава Богу за то, что мы продолжаем идти вперед, и за то, что Он верный. Et merci, gloire à Dieu qu'on continue à aller de l'avant et Dieu reste fidèle. Так что мы будем очень рады вас увидеть здесь, в этом здании. On va être très content de vous rencontrer ici le dimanche prochain dans l'église en présentiel. Это замечательно видеть, как тело Христа собирается вместе, чтобы прославить Его. Аминь. C'est vraiment merveilleux de voir comment le corps du Christ se réunit ensemble afin de le louer. Так что, братья и сестры, я благословляю вас и приглашаю на следующее воскресенье быть здесь с нами. Frères et sœurs, je vous bénis et je vous invite le dimanche prochain, soyez ici en présentiel à 11h. Благословляю вашу неделю, ваш дом и ваши работы. Je bénis votre semaine, votre maison et vos familles. Пусть Царство Божье распространяется через вас. Que le royaume de Dieu se propage au travers de vous. Будьте благословенны. Soyez bénis. Аминь. Amen.